지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 복음으로 부르시고 구원하여 주신 은혜 감사합니다. Мы должны были когда-то быть достойны наказания в аду, но Ты, Господь, призвал нас в благовествовании, поэтому благодарим Тебя за это. 천국의 소망을 가지고 살아가게 하심을 감사합니다. И также благодарим, что даешь нам надежду, чтобы мы жили, надеясь на Царство Твое Небесное. 이 땅에 사는 동안 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하시고 주님의 뜻을 이루도록 저희들 모아주심을 감사합니다. И также благодарим Тебя, Господь, что в наше время Ты собираешь нас в одном месте для того, чтобы мы могли изучать Слово Твое Божие. И за это благодарим. 주님 다시 오신다는 약속을 잊지 않고 뒤로 물러가지 아니하도록 일깨워 주시옵소서. И дай нам, Господь, всегда бодрствовать, чтобы мы не забывали о Твоем обетовании, что Ты вновь придешь, чтобы мы не отступали назад. 주일에 저희들 한자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что в воскресенье собираешь нас в одном месте. 이 시간 우리 가운데 함께 하셔서 저희에게 필요한 하나님의 뜻을 보여주시옵소서. И дай нам, Господь, нужные слова в этот час и покажи нам волю Твою Божию. 우리의 남은 때를 주님의 말씀에 순종함으로써 주님의 영광을 드러내며 살도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, чтобы мы остаток своей жизни посвятили тому, чтобы мы могли послушание Слову Твоему являть славу Твою Божию. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 교회와 주님의 말씀을 더욱 사모하는 심령을 부어 주시옵소서. И также благослови тех братьев и сестер, которые по разным причинам не могут быть с нами. Господь, дай им желание, чтобы они могли также стремиться к Слову Твоему Божьему. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы в этот час Духом Святым Ты руководил нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 이사야 성경 6장입니다. Книга пророка Исаии, глава 6, страница 684. 이사야 성경 6장 6 глава. 1절부터 13절까지 전체를 읽겠습니다. Будем читать всю главу с 1 по 13 стихи. 함께 읽으시면 더 좋겠어요. Было бы хорошо, чтобы все вместе подвязались, вместе читали. С 1 по 13 стихи. Читаем. «В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края рис его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, 2 закрывал каждое лицо свое, и 2 закрывал ноги свои, и 2 летал. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами. И глаза мои видели царя, Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами жертвенника. И коснулся уст моих, и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. И услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать, и кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня. И сказал он: пойди и скажи этому народу, слухом услышите и не уразумеете, и очами смотреть будете и не увидите. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. И сказал я: надолго ли, Господи? Он сказал: доколе не опустеют города, и останутся без жителей, и домы без людей, и доколе земля эта совсем не опустеет. И удалит Господь людей, и великое запустение будет на этой земле. И если еще останется 10-я часть на ней и возвратится, и она опять будет разорена, но как от теревинфа и как от дуба, когда они и срублены, остается корень их, так святое семя будет корнем ее». 본문은
크게 두 부분으로 나눌 수가 있습니다. А данный текст мы можем разделить на две большие части. 그래서 그 1절부터 7절까지는 우시야 왕 때에 이사야가 그 성전에서 본 환상을 기록하고 있습니다. 1 по 7 стихи они говорят о том, как Исаия в год смерти царя оказался в храме и увидел видение. 그리고 8절 이하 끝까지는 이사야의 소명에 대해서 기록하고 있습니다. А с 8 стиха и до конца говорится о призвании Исаии. 그래서 오늘 천사들의 모습과 이사야의 모습을 통해서 하나님의 부르심과 보내심에 대해서 함께 생각해 보려고 합니다. И на основе вот этих ангелов, серафимов в данном случае, и Исаием, мы должны увидеть, то есть увидеть, что такое призвание, да, или быть призванным о миссии нашей. 자, 먼저 이사야의 환상을 먼저 생각을 해봅시다. Давайте сначала поразмышляем о видении, которое увидел Исаия. 1절에 보면은 우시야 왕의 죽던 해에 환상을 봤다고 되어 В 있습니다. первом стихе написано, что в год смерти царя Озия он видел. 그래서 Господа. 시대적인 배경입니다. 우시야 왕이 죽던 때에 Значит, здесь описывается вот данная эпоха, да, это был год смерти царя Озии. 우시야 왕은 어떤 사람이죠? Каким был царем Озия? 성경에서 선한 왕이라고 불리울 수 있는 사람은 몇 되지 않습니다. А в Библии всего несколько царей, которых можно отнести к благим царям. 그래서 선한 왕 중에 한 사람이었습니다. И Озия как раз был одним из благих царей. 선한 왕인 우시야의 죽음은 유다의 미래에 심각한 위험이 될 수가 있습니다. И на самом деле смерть вот этого благого царя израильского Озии как бы явилась опасностью для израильского народа. 자, 먼저 여기 본문 잡아두시고 Оставьте здесь закладку. 역대상 26장 Давайте откроем первое Паралипоменон, 역대상 26장 4절에서 5절입니다. 26 глава, с 1 по 5 стихи. 역대상 26장 Якдеха, 역대하 26장 Второе Паралипоменон, 26 глава, 4절에서 5절입니다. страница 486. 같이 한번 Стихи 읽어보겠습니다. 4 и 5 читаем вместе. «И делал он угодное в очах Господних точно так, как делал Амасия, отец его. И прибегал он к Богу в дни Захарии, поучавшего страху Божию. И в те дни, когда он прибегал к Господу, споспешествовал ему Бог». 자, 기본적으로 우시야는 하나님의 뜻을 정직히 행하는 사람이었습니다. На самом деле Озия был человеком, который, в общем, честно исполнял волю от Бога. 그리고 우시야에게 많은 영향을 미친 사람은 스가랴입니다. Большое влияние на Озию оказал Захария. 그래서 스가랴가 사는 날 동안에는 하나님을 구했다는 겁니다. И тут написано, что он прибегал к Богу во дни Захарии. 그래서 하나님께서 이 우시야를 형통케 했는데 И Бог сделал так, чтобы Озия преуспевал. 나중에 이제 이 형통함이 교만으로 바뀌죠. Но потом вот это вот его успех превращается в надмение, то есть гордыню. 그리고 징계로 문둥병에 들게 되어 죽게 된 사람입니다. И в итоге вот в качестве наказания он должен был умереть из-за проказы. 자, 그러할지라도 기본적으로 그의 삶은 하나님 보시기에 선했던 겁니다. 아름다웠어요. Но несмотря на это, в глазах Бога, да, его жизнь была благой, прекрасной. 이렇게 선한 왕이 죽었을 때에 그 나라에 걱정거리가 되는 겁니다. И когда вот такой благой народ умирает, естественно, страна будет переживать, беспокоиться. 어느 모임이나 국가든지 간에 지도자의 영향력은 대단히 크다고 말할 수 있습니다. Вообще мы можем сказать, да, что влияние любого руководителя, да, лидера в обществе или в стране является очень большим. 이것은 예나 지금이나 똑같습니다. Это что было раньше, что и сегодня то же самое. 한 나라의 지도자가 누구이냐, Вот все зависит от того, кто является лидером одного государства. 그가 Да? 어떤 생각을 가진 사람이고 어떤 삶을 사느냐에 따라서 많은 것이 달라지는 거예요. В зависимости от того, как он живет, какие у него мысли, да, от этого много что меняется. 나라도 그렇지만은 교회도 마찬가지입니다. Это касается государства, также и церкви. 교회에
말씀을 전하는 사람이라든가 교회의 임원들이 어떠하냐에 따라서 교회의 모습이 많이 달라질 수 있습니다. Вообще облик церкви резко меняется в зависимости от того, кто является проповедующий Слово Божие, либо служители какие. 그리고 개인의 삶 속에서도 마찬가지예요. И это касается также и нашей личной жизни каждого. 내가 누구를 가까이 하느냐 하는 문제는 매우 중요합니다. Потому что очень важно, с кем я буду близок, так ведь? 관계 속에서 영향을 미치기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что любое взаимоотношение, оно влияет на человека. 특별히 어리거나 젊은 사람들은 누구를 만날 것인가 친구에 특별하게 주의할 필요가 있어요. Особенно маленькие или там молодые люди, да, должны быть очень внимательны на то, каких друзей они себе избирают. 한 사람의 어떠함을 보려면 그 사람이 가까이 하는 사람들이 누구인가 살펴보면 어느 정도 짐작이 가능합니다. И говорят, что если мы хотим узнать об одном человеке, нужно посмотреть на его окружение, да, кто его окружает, какие близкие люди, и тогда мы можем догадаться, что за личность этот человек. 그래서 성경은 악한 친구를 멀리하라 그랬습니다. Библия говорит, чтобы мы отдалялись от нечестивых друзей. 나를 세상으로 끌고 가는 친구들, Вот те друзья, которые ведут меня в мир, 나쁜 습관을 가까이 하게 하는 친구들, которые приучают меня к каким-то нехорошим привычкам. 죄를 짓기에 담대하게 만드는 친구들, Вот эти друзья, которые такие смелые, что смелые на согрешение какое-то. 내 인생을 망가뜨릴 뿐만 아니라 내 영혼을 노략질 당할 수가 있습니다. Это те люди, которые не только разрушают мою жизнь, но могут даже мою душу украсть. 교회 안에서도 마찬가지입니다. То же самое и в церкви происходит. 우리가 서로 사랑해야 된다는 것은 당연하지만 Это естественно, что мы должны все друг друга любить. 할 수만 있다면 내게 선한 영향을 미치는 형제 자매들과 더욱 가까이 하는 것이 주님의 뜻입니다. Но воля Божья заключается в том, что по возможности, чтобы мы сближались с теми людьми, которые окажут на меня доброе влияние, хорошее. 오해하지 마십시오. Но давайте здесь не будем 어떤 заблуждаться. 사람을 제외시키라는 말이 아닙니다. Я не говорю о том, что нужно каких-то людей исключать. 우리 여러 사람이 모였지만은 Вот здесь смотрите, сколько людей собралось. 그 여러 사람에게 내가 동일한 거리를 가지고 있는 것은 아니잖아요. Но это же не значит, что я имею равное расстояние, да, ко всем людям, что у меня вот одинаковый подход. 사람마다 믿음의 분량이 다르기 때문에 Но поскольку у каждого человека мера веры другая, 그 отличается, 사람과의 거리는 스스로 결정할 수밖에 없는 겁니다. и поэтому мы сами должны вот как-то вот это расстояние сами определять с тем или иным человеком. 중요한 것은 선한 사람이 죽었을 때에 Но важно то, что когда вот благой человек умирает, 문제가 생길 수가 있는 거예요. может возникнуть проблема. 우시아가 하나님 앞에서 선한 왕으로서 지낼 수 있었던 이유 중에 한 가지는 Вот одна из причин, да, почему вот Озия считался благим царем перед Богом, 제사장 스가랴가 있었기 때문이거든요. потому что был вот этот священник Захарий. с ним. 스가랴가 그에게 올바른 길로 인도했을 겁니다. Наверняка вот этот Захарий вел Озию, да, по правильному пути. 영향력이라는 것은 중요한 겁니다. И поэтому вот сила влияния очень важна. 자, 아합이 Вот Ахав. 왜 그렇게 악한 왕이 됐어요? Почему он стал таким нечестивым царем? 물론 자신의 선택이지만 Конечно, это был его выбор. 그에게 큰 영향을 미친 사람, 아합을 충동시킨 사람이 누구죠? Но кто оказал такое большое влияние на него? Кто подстрекнул этого Ахава? 그 부인 이사벨이잖아요. Его жена Изавель. 아담이 Изавель. 범죄한 것도 마찬가지예요. И то же самое, когда Адам согрешил. 가장 가까운 하와가 아담을 격동시켰기 때문이거든요. Причина была в том, что самый близкий человек, его жена, вот она подстрекнула его на согрешение. 하나님은 사람들을 함께 살도록 지으셨어요. Ведь Бог сотворил людей так, чтобы они жили вместе. 즉 관계 속에서 살도록 지으셨습니다. То есть Он сотворил нас так, чтобы мы жили, имея какие-то взаимоотношения, устанавливая их. 인생에서 어떤 사람을 만나느냐는 매우 중요하다고 말할 수 있는 거예요. Поэтому можем сказать, что очень важно, вот с каким человеком ты встретишься в этой жизни. 인생의 방향이 바뀌고 Будет меняться вообще направление жизни. 삶의 질이 완전히 바뀔 수가 И вот 있습니다. качество жизни абсолютно может поменяться. 그래서 그리스도인으로서도 신앙의 방해가 되는 사람들은 과감하게 물리칠 필요가 있습니다. И потом, если даже этот человек, христианин, если он мешает моей жизни, да, я должен иметь смелость просто
отодвинуть его. 우시야가 죽었다는 것은 유다의 걱정거리였습니다. Итак, смерть Озия, что она принесла уже беспокойство для израильтян, то есть для иудеев. 이런 비상사태 속에서 이사야는 모든 일을 뒤로 미뤘습니다. И вот, оказавшись в такой чрезвычайной ситуации, Исаия оставляет все свои дела. 성전에서 하나님께 기도하고 있는 겁니다. Он заходит в храм и там молится Богу. 성전에서 기도했던 이 이사야가 몇 가지 사실을 발견했어요. И вот, оказавшись в храме для того, чтобы помолиться, Исаия обнаруживает несколько фактов. 1절에 보면은 В первом стихе 성전에 계신 거룩하신 하나님을 발견하게 됩니다. он обнаруживает Господа, сидящего на престоле. 하나님은 높이 들린 보좌에 앉아 계셨습니다. Он сидел на престоле высоком и превознесенном. 가장 높으신 분이죠. 가장 높으신 Это 분. говорит о том, что он самый Всевышний Бог, 그러니까 да? 가장 높으신 그분께 Да? 무릎 꿇는 것은 부끄러운 일이 아니고 당연한 겁니다. И поэтому мы не должны постыжаться, когда мы преклоняем колени перед самым Всевышним, и это не должно быть 그런데 удивительно. 그 옷자락이 성전에 가득했더라. Но тут написано, что и края рис его, то есть одежды, наполняли весь храм. 성전에 옷자락이 가득하다 그 말은 하나님의 영광이 성전에 충만했다는 뜻입니다. А края рис его наполняли весь храм, означает, что слава Божия, да, наполнила весь этот храм. 여기 3절에 И в 보면은 3 стихе 그 영광이 온 땅에 충만하도다 이렇게 돼 있거든요. тут написано, вся земля полна славы его. 하나님의 영광이 충만한 것을 옷자락이 성전에 가득하다라고 표현한 겁니다. И то, что земля была полна славы, да, или славы Божией, вот как раз и выражается, это выражено фразами «края рис его наполняли весь храм». 우리가 잘 아는 대로 하나님의 영광은 땅뿐만 아니라 하늘에도 충만합니다. Но как 우주에 мы знаем 가득합니다. хорошо, что слава Божия наполняет не только эту землю, и на небесах, она наполняет всю вселенную. 하나님께 있었던 이 충만이 예수 그리스도에게로 왔잖아요. И вот эта вся слава, которая была у Бога, ведь она перешла на Иисуса Христа. 요한복음 1장 14절에 Евангелие от Иоанна, 1 главе 14 стихе. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 Слово стало плотью, стало обитать среди нас. 찾아볼까요? Может 잘 быть, 아는 найдем, 말이지만 как мы 요한복음 знаем. 1장 14절입니다. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 14 стих. 이 하나님의 영광이 어디에 있느냐 현재 이건 중요한 문제입니다. Потому что очень важный вопрос, где эта слава Божия находится сейчас? 요한복음 1장 14절 100-я страница Евангелия от Иоанна, 1 глава, 14 стих. 함께 읽어보겠습니다. Вместе читаем. «И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу, как единородного от Отца». 예수님이 육신을 입고 이 땅에 오셨을 때 사람들은 그 하나님의 영광을 볼 수가 있었던 겁니다. Вот когда Иисус пришел во плоти на эту землю, люди могли увидеть славу Бога. 그리고 예수님께는 은혜와 진리가 충만하였다 이렇게 돼 И 있습니다. написано, что у Иисуса было полно благодати и истины. 골로새서 한번 Давайте 찾아보시죠. найдем послание Колоссянам. 골로새 성경은 교회 가운데 역사하시는 예수 그리스도를 설명하고 있는 성경입니다. Вообще книга послания Колоссянам выясняет об Иисусе Христе, который обитает в церкви. 골로새서 1장 19절입니다. 1 глава, 19 стих, страница 244. 1 глава, 19 стих. «Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в нем обитала всякая полнота». 아버지의 충만한 영광이 이제는 예수님이 오셨을 때는 예수 안에 있었던 겁니다. Когда пришел Иисус, теперь вот эта вся полнота благодати, которая была к Отцу, перешла на Сына. 자, 예수님이 구속을 완성하시고 부활 승천하셨습니다. Итак, мы знаем, что Иисус совершил дело искупления, Он воскрес и вознесся. 그러면 이 하나님의 충만함은 누구에게 있을까요? Теперь вот эта полнота Божия, у кого она? 이 사실을 아는 게 우리에겐 중요하겠죠. Нам очень важно знать об этом факте. 에베소서 1장 Послание к 23절입니다. Ефесянам, 1 глава, 1장 23절입니다. 23 стих, страница 235. Ефесянам, 1 глава, 23 стих. «Которое есть тело Его, полнота, наполняющего все во всем». 자, 예수님은 교회의 머리이십니다. Иисус является главой церкви, так? 교회는 그의 몸이라고 А 했습니다. церковь является Его телом. 그래서 몸과 머리가 연결되어 있는 거예요. А голова и тело, они соединены, да? 그런데 그 몸 안에
만물 안에서 만물을 충만케 하시는 충만이 있다는 거잖아요. Но вот как раз в теле, внутри этого тела, есть полнота, наполняющего все во всем. 하나님의 충만이 예수 그리스도 안에 있었고, То есть Божья полнота, она была в Иисусе Христе, 지금 어디에가 있어요? а сейчас где находится? 주님의 몸된 교회 가운데에 하나님의 충만이 있다는 То 겁니다. есть Божья полнота теперь она находится в церкви, да, которая является телом Христовым. 우리는 이렇게 한 자리에 모였을 때 А вот мы, когда мы собираемся вот так в одном 우리 месте, 눈에는 사람들만 보입니다. в наших глазах мы видим только людей. 그런데 보이지 않는 곳에는 Но вот в невидимом месте 하나님의 충만이, 하나님의 영광이 충만하게 이 교회 가운데 있다고 성경은 밝히고 있습니다. Библия говорит, что слава Божия наполняет эту церковь. Об этом говорит Библия. 우리는 보이는 것에 눈과 마음을 빼앗기면 안 됩니다. И нельзя, чтобы мы, да, увлекались только видимым, чтобы наше сердце, наше зрение увлекалось только видимым. 그리스도인의 삶은 Вообще, жизнь любого христианина, 보이는 것에 붙들리는 것이 아니고 она не держится за видимое, 보이지 않는 것에 붙들려야 되는 а 겁니다. должна держаться за невидимое. 사람과 상황 속에서 그 배후에 계시는 보이지 않는 하나님을 보는 눈이 있어야 됩니다. То есть у нас должно быть такое зрение, чтобы в людях, в ситуациях мы должны увидеть невидимого Бога. 우리는 너무나 쉽게 눈에 보이는 것들에 붙들립니다. Просто часто или легко мы держимся за видимое, да? 중요한 것은 교회 가운데에 하나님의 충만이 있다는 거잖아요. Но важно тот факт, что как раз именно в церкви есть полнота Божья. 그러니까 거듭난 사람들과 하나로 연결되는 것은 매우 중요한 일이 되는 겁니다. Поэтому очень 이 важным 땅에서. делом на этой земле является, да, быть соединенным вместе с рожденными свыше людьми. 성경은 회개하고 복음을 믿음으로써 구원받아야 된다고 말합니다. Когда Библия говорит о том, что нужно покаяться, уверовать в Евангелие, получить спасение, 구원받은 다음에 가장 중요한 문제는 뭘까요? и что же является самым важным вопросом после уже получения спасения? 교회, 즉 거듭난 사람들과 연결되는 것입니다. Быть соединенным с церковью, то есть с рожденными свыше людьми. 그 교회 가운데 하나님의 충만이 가득하기 때문입니다. Почему? Потому что в этой церкви как раз есть полнота Божьей славы. 그래서 교회를 통해서 주님은 능력과 말씀을 공급하시는 거예요. Потому что именно через церковь Господь подкрепляет нас силой своей и словом. 그래서 우리 시대에 하나님의 충만이, 예수님의 충만이 바로 교회 가운데 있다는 겁니다. То есть в наше время вот полнота Божья, то есть полнота Иисуса Христа обитает как раз внутри церкви. 교회와 연결되지 아니한 사람이 내가 예수님의 충만함을 가지고 있다? 거짓말이죠. И когда человек, да, не приобщился к церкви, да, говорит о том, что в нем есть полнота Иисуса Христа, он лжет. 도시에는 수많은 자동차들이 움직입니다. Посмотрите, в городе сколько машин движутся. 그런데 기름이 없으면 Но когда нет бензина, 한 바퀴도 굴러가지 даже 못하잖아요. ни на один шаг машина уже не продвинется. 주유소가 필요한 거예요. Поэтому требуется заправочная 이 станция. 세상에서 그리스도인에게 주유소는 바로 주님의 몸된 교회라는 사실을 아셔야 됩니다. Поэтому мы должны знать, что на этой земле для христиан своеобразной заправочной станцией является церковь. 개인적으로 아무리 뛰어난 사람일지라도 Если каждый человек, допустим, будет, как бы ни был выдающимся 주님의 чем-то, 몸된 교회와 연결되지 않으면 하나님께로부터 아무것도 공급받지 못한다는 걸 알 필요가 있습니다. но если он не будет прикреплен к церкви, да, то он ничего не получит от Бога. Вот об этом он должен помнить. 이사야는 그 성전에서 И вот Исаия в 그 храме, 성전에서 기도하고 있었던 겁니다. он же как раз в храме молился. 성막이 성전으로 발전하고 Мы знаем, что Скиния, потом она дальше стала продвигаться, и потом церковь 예수님 появилась. 자신이 바로 성전이라고 И 밝히셨고 потом сам Иисус сказал, что Он уже является храмом. 우리 시대에는 교회가 성전입니다. А в наше время храмом является Церковь Божья. 너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐고 바울이 Ведь 말했습니다. Павел же говорил, неужели вы не знаете, что вы есть храм Бога Живого, да, и Дух Святой обитает с вами? 반드시 알아야 된다는 거예요. То есть непременно об этом мы должны знать. 그래서 이 성전에서 하나님을 발견했어요, И 이사야가. поэтому Иисус именно в этом храме обнаруживает для себя 그런데 하나님 Господа. 보좌 앞에 어떤 모습입니까? Но вот перед престолом Божьим, вот каким он себя почувствовал? 6 날개를 가진 스랍들이 모셔 섰고 창화, 노래하고 있었다 그 말이에요. То сначала он обнаружил вот эти 6 серафимов, которые имел каждый по 6 крыл, и как они прославляли Бога, воспевали.
거룩하다, 거룩하다, 거룩하다. что свят, свят, свят Господь. 이사야가 사람의 대표로 서 있는 거예요, 하나님 앞에서. То есть Исаия, как представитель людей, стоял в тот момент перед Богом. 모든 사람은 아담의 후손입니다. Все люди являются потомками Адама. 죄인으로 태어나서 일평생 범죄하는 인생이에요. То есть наша жизнь такая, да, что мы рождаемся как грешники и всю жизнь живем греша. 하나님 앞에서 사람에게 가장 필요한 게 뭘까요? И поэтому для человека перед Богом что нужно необходимо больше всего? 천사들이 말하고 있습니다. Вот как раз ангелы здесь говорят. 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다. Свят, свят, свят. 죄인에게는 하나님의 거룩하심이 가장 두드러집니다. То есть для грешника именно святость Божия, да, вот она больше всего выделяется. 죄인에게는 하나님이 거룩한 모습으로 자신을 나타내셔요. Потому что перед грешниками Господь Бог является именно в самом святостном виде, святом. 하나님이 거룩하시다. Бог свят. 하나님은 빛이시다 И 그랬어요. Он сказал, что Бог есть свет. 그런데 하나님이 거룩하시다고 얘기할 때는 Но когда речь идет о том, что Бог свят, 거룩하지 않는 모든 것은 심판하신다는 내용이 들어있는 겁니다. здесь имеется в виду, что все, что не является святым, подлежит суду. 그래서 이사야가 하나님 보좌 앞에 섰을 때 천사들이 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다. И когда Исаия предстал перед престолом Божьим, вот эти ангелы стали говорить: свят, свят, свят Бог. 거룩함을 요구하고 있는 거예요. То есть что? Они требовали святости от Него. 하나님이 명령하셨습니다. И Бог повелевает. 내가 거룩하니 너희도 Он говорит, 거룩할지어다. что я свят, и вы будьте святы. 성막을 지을 때도 И даже когда возводили скинию, 성소와 지성소를 가로막는 휘장에 가늘게 꼰 배실이 들어가요. вот была завеса, да, между святилищем и святое святых. И это святилище из какой ткани? Из тонкой льняной нитки. 이건 Да? 흰색입니다. Это белый цвет. 하나님의 거룩하신 성품을 나타내고 있는 거예요. И цвет является вот этим символом, да, который отражает вот эту святость, белый цвет, да? 거룩함이 Святость 없이는 Бога. 어느 누구도 지성소에 들어가 하나님을 만날 수 없다는 얘기예요. Речь идет о том, что без святости никто не может войти в это святилище Бога. 구약 시대뿐만 아니라 Но это касается не только Ветхого Завета. 신약 시대의 교회도 깨끗하지 않으면 아니 되는 겁니다. И в наше время, да, в новозаветное время, церковь как раз должна быть чистой, святой. 그리스도인 개인도 깨끗하지 않으면 하나님께 합당하게 쓰일 수가 없습니다. И если христианин каждый не будет чист перед Богом, да, Бог не может его использовать достойным образом. 주님은 깨끗하지 아니한 것들을 사용하지 않는다는 사실이죠. Ведь это говорит о том факте, что Господь не будет использовать то, что не является чистым. 디모데후서 2장 2 Тимофею, 2 глава, 21절 22절입니다. 21-22 стихи. Второе послание Тимофею, 2 глава, 21-22 стихи. 디모데후서 2장 21절에서 22절 같이 읽어보겠습니다. Страница 257, 2 глава, 21-22 стихи. Читаем вместе. «Итак, кто будет чист от всего, тот будет сосудом чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. Юношеских похотей убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца». 20절에 큰 집에는 금, 은 그릇뿐만 아니라 나무와 질그릇도 있다고 했습니다. В 20 стихе говорится о том, что в большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные, и 큰 глиняные. 집이라는 것은 하나님의 집을 얘기하는 겁니다. Под большим домом здесь имеется в виду дом Божий. 교회라고 생각하면 Ну, 되겠죠. можно сказать, что это церковь. 거기는 귀한 그릇도 있고 천한 그릇도 있다는 거예요. То есть 재료가. имейте в виду, что там есть посуда из разного материала, да? Посуда в части и не в части. 자, 금 그릇이냐 나무 그릇이냐가 중요한 게 아니죠. Ведь важно не то, да, что золотая чаша посуда, либо деревянная. 중요한 문제는 뭐예요? Ведь важный вопрос в чем заключается? 21절에 누구든지 이런 것에서 자기를 깨끗하게 하면 В 21 написано: «Итак, кто будет чист от всего, кто будет чист от 귀하게 всего, 하나님이 쓰시는 그릇이 되는 да, 겁니다. тот будет сосудом чести, 그리고 주인의 쓰심에 합당하고 모든 선한 일에 예비함이 되리라. еще будет освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело». 이런 것에서 자기를 깨끗하게 하면
То есть, кто будет чист от всего? 두 가지 문제를 얘기하고 있는 Тут 거예요. затрагиваются две проблемы. 첫 번째는 Первое. 구원 받음으로써 의로운 사람이 되는 겁니다. 신분적으로. Первый, по статусу, значит, ты должен быть спасенным человеком, быть 이거 праведным. 깨끗해지는 거예요. Это означает, ты чист. 그 다음에 구원을 받은 사람은 А потом уже спасенный человек 계속해서 거룩함을 추구해야 됩니다. должен без конца преследовать вот эту чистоту, 자신을 святость. 주님 만나는 날까지 깨끗하게 해 나가야 되는 То есть он 거예요. должен содержать себя в чистоте до дня встречи с Богом. 이 사람이 하나님이 쓰시기에 합당하다는 거예요. Этот человек будет благопотребным Богом. 하나님은 깨끗한 그릇을 사용하신다. То есть 이것은 법칙이에요. Это 깨끗한 закон 그릇. просто, да, что Бог будет использовать чистую посуду. 더러운 것을 가지고 А если грязное что-то, 하나님께 쓰임을 받겠다. что и ты будешь считать, что Бог может использовать тебя, 성경과 다른 말입니다. все уже отличаются от Библии, так ведь? 깨끗하다라는 말은 То есть слово чистота, 우리가 чистый. 완전하다는 말이 아니에요. Здесь не говорится о том, что мы такие совершенные 우리가 уже. 깨끗해지는 방법이 뭐죠? Каким 구원받은 образом 사람이 спасенный человек, каким образом может очищаться? 먼저 구원받아야지 깨끗할 것이고 Ну, во-первых, ты очищаешься после спасения сразу. 연약함으로 죄와 허물을 지을 수도 있어요. Поскольку плоть немощна, ты можешь согрешать где-то. 죄를 지어도 좋다는 말 아닙니다. Но я не говорю, что может грешить и что это хорошо. 쉽게 생각해요. Давайте вот попроще 방이 рассуждать. 깨끗하다. Говорим, что комната чистая. 더럽혀지지 않는다는 말이 아니잖아요. Это же не говорится о том, что она никогда не будет загрязняться. Да? 더럽혀질 때마다 깨끗하게 청소한다는 말이거든요. А имеется в виду, что каждый раз, когда загрязняется, делают уборку. 이것이 구원받은 사람의 거룩함입니다. Вот что такое святость для уже спасенного 우리가 생활 человека. 속에서 거룩하다라는 말은 И когда мы говорим, что в своей жизни вот это слово святость, 자주 청소한다는 말이에요. 자주 да, имеется в 청소한다. виду, то есть святость, это означает, что ты часто производишь уборку, 잘못된 생각들에 붙들리지 않고 что ты уже не держишься за плохие какие-то мысли, 잘못된 행위들에 붙들리지 않고 ты не держишь, цепляешься за неплохие 그런 за плохие 것들이 поступки. 하나님 뜻에 어긋난다는 것을 알게 되는 순간마다 그것들을 버리는 거예요. То есть каждый раз ты понимаешь, что все это является превратным перед Богом, да, ты все это просто отбрасываешь. 우리가 아침에 일어나면 이부자리를 정리하고 방을 청소하는 것과 똑같은 거예요. Это то же самое, как мы утром встаем, мы убираем постель и делаем уборку. 그렇게 거룩함을 추구하며 사는 것이 그리스도인의 특성입니다. То есть особенность христианин, когда он живет, как раз преследуя вот эту вот святость. 이런 점에서 저녁에 기도하는 것은 매우 유익할 거예요. Вот с этой точки зрения, да, очень полезно по вечерам перед сном молиться. 어찌됐든 주님은 깨끗한 그릇을 쓰시고 Во всяком случае, Бог использует чистую посуду. 깨끗한 그릇이 되었을 сосуд. 때 주님의 일에 예비가 되는 겁니다. И когда посуда чистая, да, ты уже готов для Божьего дела. 주님께 쓰이려는 욕심을 갖기보다는 Чем иметь какое-то вот это алчное желание быть использованным Богом, 먼저 해야 될 일이 뭐예요? прежде всего, что нужно делать? 자신의 삶을 늘 깨끗하게 청소해 나가면 То есть, если будем свою жизнь, да, постоянно очищать, делать уборку в своей 주님이 жизни, 알맞은 때에 들어서 사용하시는 거예요. тогда в соответствующее время Бог использует нас. 그래서 주님께 쓰임을 받고자 하는 사람은 어떻게 쓰임을 받을까 고민하지 말고 어떻게 깨끗해질까를 고민해야 되는 Поэтому, 거예요. если вы хотите, чтобы Бог вас использовал, не думайте о том, да, как тебя Бог будет использовать, а думайте о том, как нужно очистить 그런데 себя. 그리스도인이 혼자서 깨끗해지는 것이 쉽지가 않아요. Но нелегко христианину самому очищаться. 혼자 있을 때는요. Вот когда он один находится, 오히려 범죄하기가 훨씬 쉬워요. наоборот, очень легко совершать согрешение. 신앙이 무너지기가 훨씬 쉬워요. И намного легче, чтобы твоя вера может пасть. 그래서 혼자 있는 그리스도인은 불행한 거고 Поэтому одинокий христианин – это несчастье, 머지않아 넘어지게 돼 있어요. потому что в недалеком будущем он может пасть. 그래서 신앙 생활도 함께 거듭난 사람들과 함께 하도록 지으신 겁니다. Поэтому Бог сотворил нас так, чтобы и духовную жизнь мы вели вместе с людьми, 자, 22절에 сообща. 보면은 И в 22 стихе 청년의 정욕을 피하고 «Юношеских похотей убегай, 주를 깨끗한 마음으로 부르는 자들과 함께 그랬죠. а держись со всеми призывающими Господа от чистого 여기 сердца». 신앙의 비결이 한 가지가 있는데 Вот здесь есть секрет как раз веры нашей. 함께라는 말입니다. 함께. Вместе со всеми. 함께 하지 Да? 않고 깨끗해질 수 있다고 말하는 것은 거짓입니다. И когда говорит, что не находясь вместе со всеми, он может очиститься, это просто ложь. 깨끗한 마음으로 주를 부르는 자들과 함께 의와 믿음과 사랑과 화평을 조치라. А держись правды, веры, любви и мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца. 그래서 6날개를 가진 스랍들이 거룩하다고 외치고 있는 И 겁니다. поэтому серафимы, имеющие каждый по 6 крыл, они вот и
громко говорили 하나님 «Свят». 보좌 앞에서는 거룩함이 요구가 되기 때문이에요. Почему? Потому что перед престолом Божьим вот требуется как раз святость. 그런데 이사야는 어떻습니까? Но вот каким был Исаия на тот момент? 죄 중에 있는 자기 자신을 발견하게 되는 거예요. То есть он обнаружил себя, да, что он находится во грехе. 거룩하신 하나님 앞에서는 자신의 죄인됨을 발견하게 되는 То 겁니다. есть 사람은 вообще человек, находясь перед святым Богом, он обнаруживает себя, что он грешный. 하나님의 거룩하신 율법과 십계명 앞에 섰을 때도 자신의 죄인됨을 알게 되는 И 거예요. когда он стоит перед святым Божьим законом, перед 10 заповедями, он понимает, что он-то грешный. 하나님의 거룩하심을 진정으로 안다면 А если человек истинно знает, что такое святость Божья, 나는 이 거룩한 계명을 지킬 수 있다고 말하는 것이 아니라 он не будет говорить, что он сможет соблюсти эти святые 10 заповедей. 자기도 모르는 새 입에서 신음소리가 나올 거예요. 나는 이 계명을 도무지 지킬 수가 없구나. А незаметно для него из его уст просто выйдет тяжкий вздох. Я никогда не смогу соблюсти эти 이것이 заповеди. 거룩하신 하나님 앞에 섰을 때 사람들의 모습입니다. Вот это чувство, вот этот облик человека, когда он стоит перед святым обликом Божьим. 본문 5절에서 이사야가 말합니다. И в 5 стихе главного текста Исаия говорит. 천사들이 거룩하다고 외칠 때에 Вот когда серафимы кричали громко «Свят, свят», 이사야는 뭐라고 합니까? о чем говорит Исаия? 5절입니다. 5절에 이렇게 말했어요. В 5 стихе он говорит: 화로다 나여 망하게 되었도다. «Горе мне, погиб я». 왜 이사야가 망하는 А 거예요? почему должен Исаия погибнуть? 죄인이거든요. Потому 죄인. что он же грешник. 하나님은 죄인을 충돌하시는 분이기 때문에 Потому что Богу не нравится, когда человек грешный, да? Он идет конфликт между Богом и грехом. 이사야는 하나님 앞에 서 있는 자신이 어떠한 존재인가를 알게 된 거예요. Исаия, стоя перед Богом, он понял, каким он является теперь. 화로다 나여 망하게 되었도다. Поэтому он говорит: «Горе мне, погиб я». 아무도 죄를 가지고 하나님 앞에 설 수 없습니다. Никто с грехами не может стоять перед Богом. 사람이 하나님을 멀리 떠나서 있을 때에는요, 자기 모습을 정확하게 보질 못해요. Вот когда человек далеко отстоит от Бога, он не может четко знать, что он из себя представляет. 주님께 가까이 가면 갈수록 Но чем ближе мы будем приближаться к Богу, 주님의 빛 가운데 드러나게 돼 있는 거예요. вот когда мы окажемся перед светом Божьим, 성령께서 우리의 눈을 밝혀 주실 때에 하나님 앞에서 내가 어떤 존재인가를 분명하게 알 수 있습니다. и когда Дух Святой откроет мои глаза, я буду четко знать, что я себя представляю перед Богом. 망하게 된 이사야는 무엇이 필요할까요? И вот Исаия, который считал, что он погибнет, что ему требовалось на тот момент? 망하게 된 이 문제를 처리하지 않으면 주님을 결코 맞이할 수 없습니다. Он понимал, что если он не решит вот эту проблему, почему он должен погиб, да, он никогда не сможет встретиться с Господом. 하나님과 사람 사이에는 절대로 뛰어넘을 수 없는 높은 담이 있는 거예요. Ведь между Богом и человеком есть такой непреодолимый какой-то высокий забор. 무슨 담일까요? А что за этот забор? 죄의 담입니다. 죄의 Забор в 담. виде греха. 죄의 담이 하늘까지 다 있어서 Этот забор, да, в виде греха доходит до неба. 절대로 주님 앞에 서지를 Да? 못하게 돼 있는 И 거예요. человек никогда не сможет стоять перед Господом. 이사야 성경 57장 Исайя 57 глава, 이사야 성경 57장 страница 1절 726. 잠깐만요. 59장입니다. Извините, 59 глава, перелистываем. 1절부터 3절입니다. С 1 по 3 стихи читаем. «Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать, но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лицо его от вас, чтобы не слышать, ибо руки ваши осквернены кровью, и персты ваши беззаконием, уста ваши говорят ложь, язык ваш произносит неправду». 자연 상태의 사람과 하나님 사이에는 죄와 죄악이 담으로 서 있는 겁니다. Это естественным образом, что между Богом и человеком стоит забор в виде греха. 그래서 하나님 얼굴을 가리워요. И поэтому лицо Господа закрыто. 결국 하나님을 대면할 수 없게 만드는 겁니다. В итоге, что человек не может видеть лицо Бога. 그래서 이사야가 화로다 나여 망하게 되었다 이렇게 말했을 때 자기의 죄인됨을 인식하고 있는 거예요. То есть, 거룩하신 когда 하나님 앞에서. в итоге Исаия говорит, что вот горе мне погиб я, да, тем самым он признает перед Богом, что он является грешником. 그런데 이사야로서는 아무런 해결책을 가지고 있지 Но 않습니다. у Исаии на тот момент не было никакого способа решения из этой проблемы. 그래서 하나님께서 해결해 И 주셔요. тогда Бог решает за него эту проблему.
거기 6절, 7절 보시면은 Читаем 6-7 стихи главного текста. «Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: вот, это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен». 천사 하나가 나타나서 Вот прилетел один из серафимов, 단에서 취한 그 핀 숯을 입에 닿게 했다 이렇게 돼 있잖아요. он взял вот этот горящий уголь, который он взял с клещами жертвенника, и коснулся уст Исаии. 그러자 내 악이 제하여졌고 내 죄가 사하여졌느니라. И сказал: все, беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. 구약 성경은 예수님을 찾기라고 했습니다. 본문에서. В основном тексте вообще написано, что как раз в Ветхом Завете, да, Ветхий Завет это является как бы задачей для того, чтобы мы нашли Иисуса Христа через это. 지금 이 구절에서 우리는 예수님을 발견해요. То есть в этом стихе мы должны обнаружить опять же Иисуса Христа. 숯이라는 것은 어떻게 만들어집니까? Вот допустим вот этот уголь, да, вот как он образуется, вот горящий уголь. 나무를 불에 완전히 태웠을 Это 때 нужно 얻어진 것이 숯이에요. дрова, да, вот когда мы полностью сгорают, тогда образуется вот своеобразный такой древесный уголь. 이 숯을 입술에 대었다 그랬죠. И когда сказано, что вот этот уголь коснулся уст, 자, 죄를 사할 수 있는 숯이 뭐겠어요? а что же является такое, что это за горящий уголь, который может простить грехи? 예수님의 고난과 죽음으로써 악이 제하여지고 죄가 사하여진다는 얘기예요. Речь идет о том, что благодаря смерти Иисуса Христа, Его страданиям на кресте, вот это и человек избавляется от нечестия, от зла. 나무에 달려서 돌아가셨잖아요. Он же как раз был распят на древе. 나무에 Иисус. 달려서 핀 숯과 같이 자기를 다 내어드렸잖아요. То есть он был распят на кресте, и как горящий уголь, да, он полностью всего себя Иисус отдал. 근데 단에서 취한 핀 숯입니다. И вот теперь вот этот как раз горящий уголь, который был взят клещами с жертвенника. 단은 성마개가 있어요. 성전에가 А 있어요. жертвенник находится в храме, то есть в скинии. 즉 하나님께로부터 나와서 То есть это исходит от Бога. 우리를 대속하기 위해서 나무로 된 십자가를 지시고 자신의 피를 다 쏟으신 예수님을 말하는 То есть 거예요. речь идет об Иисусе Христе, который пришел от Бога, да, он был распят, он пострадал на кресте, и вот стал как горящий уголь вот этот, и он полностью всего отдал ради нас. 이렇게 그림자로 이해를 했을 때에 Вот когда вот в виде образа, да, мы это видим и понимаем, 악이 제하여졌고 죄가 사하여졌다는 말이 이해가 되는 겁니다. и тогда мы теперь понимаем, что удаляется беззаконие от нас, и грех очищается. 사람은 죄에서 벗어날 수가 없습니다. 스스로. Человек не может сам удалиться от греха, 스스로 освободиться. 해결할 능력도 없습니다. Во-первых, у него нет силы, способности самому решить проблемы с грехом. 방법은 한 가지뿐이에요. Есть только один способ. 예수 그리스도를 바라보라. Это смотреть на Иисуса Христа. 십자가에 달리신 예수 그리스도를 바라볼 때에 문제가 해결이 되는 И 거거든요. когда будем взирать на Иисуса Христа, который был распят на кресте ради нас, вот тогда проблема решается. 자, 거룩하신 하나님이 계시고 Итак, есть святой Бог. 죄인으로서 사람이 있습니다. Есть человек, будучи грешником. 그런데 이제 죄 문제가 해결이 됐어요. И теперь проблема с грехом решена. 그 사람에게 하나님이 소명이라는 것, 사명을 주시게 돼 И вот 있어요. тогда этому человеку Бог дает призвание, да? 자, Он 그래서 призывает его. 이사야는 이제는 자기에게 주어진 소명과 사명이 무엇인지 발견하게 되는 И 거예요. теперь Исаия обнаружил для себя, в чем же заключается призвание, миссия, возложенная на него 하나님이 Богом. 말씀하십니다. И Бог говорит ему: 내가 누구를 보내며 누가 우리를 위하여 갈까? кого мне послать, и кто пойдет для нас? 그러니까 이사야가 И 대답합니다. тогда Исаия отвечает: 내가 여기 있나이다. 나를 보내소서. вот я, пошли меня. 죄 사함을 받을 때에 Вот когда человек получает прощение грехов, 비로소 하나님께 온전히 쓰임을 받을 수가 있는 он 겁니다. впервые может быть полностью использован Богом. 거듭날 때 비로소 진정하게 자원하는 심령이 올라오도록 되어 있습니다. И когда мы рождаемся свыше, да, Бог сделал так, чтобы у нас естественным образом появилось вот это доброхотное желание что-то сделать для Бога. 하나님이 물었습니다. И Бог спрашивает, 이사야는 응답했어요. Исаия ответил: 내가 여기 있나이다. вот я, 나를 보내소서. пошли меня. 그러니까 Поэтому, 거듭난 사람에게서 하나님의 이 일에 대한 소망이 생기는 거예요. и поэтому у рожденного свыше человека, да, появляется вот эта надежда что-то сделать для Господа.
그래서 기본적으로 하나님의 일에는 거룩함이 필수적인 겁니다. И поэтому в основе своей, да, для Божьей работы вот требуется просто вот эта чистота наша. 우리가 하나님 앞에서 처음으로 거룩함으로 섰을 때가 바로 거듭날 때거든요. Вот когда впервые Бог использует нас, это когда мы рождаемся свыше. 그 사람이 삶 속에서 거룩함을 추구하게 돼 있는 겁니다. И вот этот человек в своей жизни будет всегда искать чистоту. 자, 이것이 이사야에게 보여주신 환상의 내용이었어요. Вот это было содержание, вот это видение, которое было показано Исаии. 결국은 복음과 관련된 и야기였던 겁니다. В итоге этот рассказ очень напрямую связан с благой вестью. 물론 근본적으로 유대의 운명과 관련이 돼 있지만은 В основе своей, конечно, здесь затрагивается судьба Иудеи. 하나님은 이렇게 주님의 복음을 우리에게 알려주신 겁니다. Но Бог вот таким образом также и нам дает знать суть благой вести. 옛적의 선지자들로 여러 부분과 여러 모양으로 말씀하셨다고 하셨죠. Ведь сказано, что Бог Израилю многократно говорил через пророков. 자, 이제 시선을 돌려서 천사들을 한번 생각을 해봅시다. Теперь давайте мы обратим свой взор на этих ангелов, серафимов. 이사야의 눈앞에는 신비로운 모습이 펼쳐져 있습니다. Потому что перед глазами Исаии, да, развернулась удивительная картина, полна таинства. 하나님은 높은 보좌에 앉았고 Во-первых, Господь сидит на престоле высоком, 그 옷자락은 превознесенном, 성전에 и 가득했습니다. края рис его наполняли весь храм. 하나님 앞에서는 경배하는 스랍들이 창화하는 소리를 И 들었습니다. он слышал голоса вот этих вот серафимов, да, которые воспевали, поклонялись Господу. 자, 6날개를 가지고 있어요. Вот у каждого было по 6 крыл. 그런데 각각의 날개들이 모습이 좀 다릅니다. Но каждое крыло оно имело свою функцию. 본문에 보면은 Здесь мы видим, 두 날개로는 얼굴을 가리웠다. 얼굴을 двумя 가리웠다. закрывал каждый лицо свое. 천사들은 왜 얼굴을 가리고 있을까요? Вот зачем вот ангелам нужно было закрывать свое лицо? 그들이 어디에 있습니까? Где они находились? 거룩하신 하나님 앞에 있어요. Они находились перед святым Богом. 그래서 하나님을 경외하는 태도를 두 얼굴을 가린 걸로, 두 날개로 얼굴을 가린 걸로 표현한 겁니다. И то, что они закрывали каждое свое лицо, здесь показывается, насколько они благоговели, да, перед Господом. 천사들은 하나님의 절대적인 거룩함을 바라보고 있거든요. То есть вот эти ангелы, они видели вот эту абсолютную святость Бога. 그래서 얼굴을 가리운 겁니다. Поэтому они закрывали лицо свое. 우리도 죄인으로서 하나님 앞에서 설 수 있는 자격이 전혀 없어요. У нас тоже абсолютно нет, будучи мы грешники, да, мы не имеем права стоять даже перед Богом. 그런데 그리스도의 구속으로 말미암아서 하나님 앞에 설 수 있는 특별한 권리를 가진 겁니다. Но благодаря искупительной жертве Иисуса Христа у нас есть вот эта привилегия стоять перед Богом. 이 천사의 모습 속에서 우리가 하나님과 어떠한 모습으로 하나님과 관계 맺어야 되는가를 분명하게 말씀하고 있습니다. Вот через этот облик этих серафимов, да, Господь Бог четко говорит, какое у нас должно быть взаимоотношение с Богом нашим, с 누구든지 Господом. 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라고 말씀하셨죠. Ведь было сказано, кто во Христе Иисусе, тот новое творение. 자, Так. 신분의 변화, 새 사람이 된 사람은 Когда меняется статус, да, когда человек становится уже новым человеком, 마땅히 두렵고 떨리는 마음으로 하나님을 섬겨야 됩니다. он, естественно, должен служить Богу, да, в страхе Господнем, в страхе и трепете. 그리스도인이 가져야 될 것들, Вот что должен иметь христианин? 언제나 하나님 앞에 있다는 생각을 붙잡아야 돼요. Помнить всегда о том, держаться за мысль, да, что он всегда стоит перед Богом. 지금도 우리는 하나님 앞에 서 있습니다. Вот сейчас мы тоже стоим перед Богом. 학교에서도, 가정에서도, 사회에서도, 직장에서도, 어디서도 그리스도인이 놓치지 말아야 되는 거. 나는 하나님 앞에 서 있다는 생각입니다. Вот где бы мы ни были, в учебном заведении, дома, на работе, в обществе, да, всегда помните о том, если я христианин, я перед Богом сейчас. 그 생각을 놓칠 때 문제 생길 수 있는 И 거예요. когда мы упускаем эту мысль, вот тогда могут возникнуть проблемы. 우리는 형제 자매들 앞에 서 있지만 Да, мы стоим перед братьями и 보이는 сестрами. 것이 전부가 아니고 Но ведь, видимо, не является 나는 всем. 하나님 앞에 오늘 이 시간에 서 있다. Я в этот час стою перед Богом сегодня. 그러면 생각과 삶이 달라지죠, И тогда, 당연히. естественно, наши мысли, наша жизнь должна меняться. 그때 진정으로 하나님을 경배할 수 있는 겁니다. Вот тогда истинно я могу тогда поклоняться Богу. 신명기 4장 10절입니다. Давайте откроем Второзаконие, 4 глава. 신명기 4장 10절. Второзаконие, 4 глава, 10 стих. Страница 193. Стих 읽어보겠습니다. 10 читаем.
О том дне, когда ты стоял перед Господом Богом твоим при Хариве, и когда сказал Господь мне: собери ко мне народ, и я возвещу им слова мои, из которых они научатся бояться меня во все дни жизни своей на земле и научат сыновей своих. 모세가 어떻게 하나님을 경외했느냐? Вот как Моисей, да, он благоговел перед Богом. 여기 10절에 답이 있습니다. И ответ мы находим в 10 하나님이 стихе. 직접 말했어요. Господь Бог сам лично сказал 네가 ему: 호렙산에서 내 하나님 여호와 앞에 섰던 날에 вот тот день, когда ты стоял перед Господом Богом твоим при Хариве, 이것이 신전의식, 하나님 앞에 서 있다는 это 의식이거든요. как раз осознание того, что ты стоишь перед Богом. 이것을 가지고 있을 때에 И когда есть такое осознание у тебя, 세상에 사는 날 동안에 나 경외함을 배우게 하며 ты научишься тому, как бояться меня во все дни жизни твоей на земле. 하나님 앞에 서 있다는 이 생각을 붙잡을 때 하나님을 진정으로 경외할 수 있다 그 말이에요. То есть, когда мы будем держаться, да, за эту мысль, что я стою перед Богом, вот тогда ты сможешь научиться бояться Господа, 이것이 가장 благоговеть. 중요한 문제이기 때문에 Это является самой большой проблемой. 그 자녀에게도 이것을 가르치게 돼 있다는 И 거예요. поэтому ты научишь даже сыновей своих потом. 근데 우리가 구원받고 신앙생활을 하다가 보면 Но когда мы после спасения живем уже духовной жизнью, 내가 하나님 христианской, 앞에 서 있다는 생각은 온데간데 없이 사라지고 почему-то куда-то исчезает вот эта мысль, что я же ведь стою перед Богом. 내가 해야 되는 어떠한 일 앞에 서 있는 자신을 발견하게 될 거예요. И я обнаруживаю себя, что я стою перед какой-то работой, которую должен просто выполнять. 그래서 이 일을 어떻게 잘할 것인가, Я буду думать о том, как я хорошо справлюсь с этой 어떻게 이 работой, 일을 이룰 것인가, как эта работа исполнится. 이렇게 마음을 빼앗길 수도 있어요. Вот таким образом вот душа моя может туда как бы преклоняться. 주님은 온데간데 없이 А 사라지고 Бога почему-то нет уже, Он исчез. 일만 눈앞에 가득한 거, 일만. Перед тобой, перед твоими глазами только полно работы. 이건 매우 위험한 Вы 겁니다. знаете, это очень опасная ситуация. 하나님 앞에 서 있다는 생각을 붙잡아야 А нужно держаться за мысль, что ты перед Богом в 하나님을 этот момент. 경외하게 되는 거고, И тогда ты будешь бояться Его, страхе 경외하는 삶을 Господней. 살아가게 되는 И 거예요. будешь жить как раз в благоговении перед 그래서 Богом. 첫 번째가 하나님을 경외하는 태도가 매우 중요하다는 И 거예요. поэтому очень важно, первое, да, иметь вот такое благоговейное отношение к Богу. 잠언을 기록한 이유가 뭐죠? Вот для чего была написана книга притчи? 하나님을 경외하도록 하기 위해서 기록한 거예요. Книга написана, чтобы ходить в страхе Господнем. 자, 미가서 6장. Давайте откроем книгу Михея, 6 глава. 자, 미가서 어디 있는지 아시죠? Вы знаете, где находится Михей? Пока страница 899. 자, 미가서 6장 9절입니다. 6 глава, 9 стих. Михея, 6 глава, 9 стих. 찾으셨습니까? Страница 902, да? 미가서 Даже 찾으셨어요? вы нашли книгу Михея? 903 страница. 9절입니다. 9절. 6 глава, 9 стих. «Глас Господа взывает к городу, и мудрость благоговеет пред именем Твоим. Слушайте жезл и того, кто поставил его». 완전한 지혜를 뭐라고 했습니까? То есть совершенная мудрость в чем заключается? 주의 이름을 경외한다 그랬어요. Благоговеть пред именем Господа. 주의 이름을 진짜로 경외하는 사람은 Вот человек, действительно, который благоговеет пред именем Господа, 거기 마지막에 순종이 뒤따라오게 돼 있어요. как в конце 순종이. написано, будет слушаться Господа. 그래서 Да? 사람에게 선한 것이 무엇이냐? И поэтому что является благим для Господа, как в 8 стихе? Что такое 주께 주님께 добро? 선한 것이 무엇인 것을 보여주었다. То есть Господь показал, что такое добро, благо. 하나님이 구하시는 게 뭡니까? Что требуется Господу? 공의를 행하며 Действовать справедливо. Чего требует Господь от нас? 의롭게 사는 것을 말하는 거예요. Действовать справедливо, то есть, чтобы мы жили праведно. 의롭게 정직하게 사는 것을 말하는 겁니다. Праведно и честно, чтобы жили. Вот о чем речь идет. 그 다음에 인자를 사랑하며 Затем любить 즉 사랑을 베푼다 그 말이에요. Сына Человеческого или дела милосердия, то есть творить любовь. 그리고 이 겸손히 하나님과 함께 행한다 И 그랬죠. смиренно мудро ходить перед Богом. 이것이 하나님이 사람에게 구하시는 거예요. Вот что требует Господь Бог от человека. 그래서 이것이 완전한 지혜인 것이고 И это является совершенной мудростью. 한마디로 이것이 경외라고 얘기를 하고 Одним 있는 словом 겁니다. сказать, что это есть 이 благоговение. 경외가 진실한 것이면 그는 하나님 말씀에 순종할 것이라는 거예요. Если действительно у него есть такое благоговение, он будет слушаться слов Божьих. 그래서 스라백에서 첫 번째 배울 수 있는 것 하나님을 경외하는 태도입니다. И вот чему мы можем первое научиться от серафимов,
это благоговение перед Богом. 이것은 범사에 내가 하나님 앞에 서 있다는 의식이 있을 때 가능한 거예요. А это возможно только тогда, когда у меня есть осознание того, что я во все дни жизни своей стою перед Богом. 자, 그다음에 두 번째는 그 돌로는 발을 가리웠다 И второе 그랬습니다. написано, двумя закрывал ноги свои. 동양 문화 속에서는요. Вы знаете, в восточной культуре 자기의 그 맨 발을 보여주는 것을 굉장히 부끄럽게 показывать 여깁니다. ноги босые, да, кому-то, да, это очень постыдное дело. 집에 손님이 왔는데 Представьте, что пришел гость к вам в дом, 양말을 신지 않고 자기 맨발을 보인다. а ты без носков, босыми ногами 어떤 предстал. 동양의 국가들 속에서 그것은 굉장히 무례한 일이 되는 Вообще 겁니다. в любом государстве, да, Востока, это считается очень как бы нехорошим поступком. 자, 그런데 발을 가리운다는 게 무슨 말이에요? А что же означает здесь, что двумя закрывал ноги свои? 겸손한 태도입니다. Это 겸손. очень такое скромное, то есть смирение 자기를 показывает. 부인하는 태도를 말하는 Это 거예요. смирение, когда ты отвергнул себя. 왜냐하면 Почему? 교만한 자는 온전하게 하나님을 섬길 수가 없기 때문입니다. Потому что горделивые люди не могут, да, полностью в совершенстве служить Господу. 사람인 자신의 부족함과 연약함을 느껴야 되는 거예요. 알아야 되는 А мы 거예요. как люди должны чувствовать, да, что у нас есть слабые места, что есть какие-то недостатки. 완전하신 영원하신 주님 앞에 무릎을 꿇는 자가 온전하게 섬길 수 있는 거거든요. И человек, который может в смирении, да, полностью стать на колени перед Господом совершенным, идеальным, вот тогда он будет использован Богом. 우리가 하나님께 처음으로 무릎을 꿇었을 때가 언제예요? А когда мы первый раз преклонили колени перед Богом, 복음을 믿었을 때입니다. когда мы уверовали в Евангелие, 이것이 첫 번째 무릎입니다. 첫 это и 순종이거든요. есть первое послушание, первое наше преклонение 그 사실 колени. 기억하셔요. Да? Вы помните об этом 우리가 факте. 복음을 믿는다라는 것은 Вообще, когда мы говорим, что мы веруем в Евангелие, 나는 하나님께 무릎 꿇었다예요. это означает, что я преклонил колени свои перед 무릎을 Богом. 꿇었다 무슨 말이에요? А что означает преклонить колени? 그 다음부터 내 인생은 완전히 다른 거예요. Это означает, что после этого моя жизнь полностью уже другая. 하나님께 무릎 꿇었기 때문에 Поскольку я уже преклонил колени перед Богом 내 своим. 귀를 하나님 말씀에 뚫는 것과 같은 거예요. Это означает, что мои уши, да, они как бы очистились или проткнуты Словом Божьим, проткнулись. 히브리의 종들이 Вот еврейские рабы, 해방되었을 때 когда они освобождались, 나는 주인이 좋아서 주인을 섬기겠습니다라고 했을 때에 и когда они говорили, да, что мне нравится мой господин, и я буду служить господину, 문에다가 대고 귀 구멍을 하나를 꽝 да, 뚫거든요. и тогда вот ухо его преклоняли к стенке и протыкали там ухо его. 나는 주인을 섬기겠다는 거예요. Это означает, что я буду служить 왜 своему 귀를 뚫었을까요? господину. Зачем нужно было протыкать ухо? 나는 주인의 말만 듣겠다 그 Это 말이거든요. означает, что я буду слушаться только слов господина своего. 자, 그래서 Поэтому 두 발을 가리웠다는 것은 겸손함입니다. 겸손함. двумя закрывал ноги свои, это означает смирение. 그리스도인이 겸손을 잃는다는 것은 아주 위험한 거죠. Очень опасно, когда христианин теряет смирение. 교만은 멸망의 선봉이라 그랬습니다. Потому что написано, что вот надмение, да, или гордость является предвосхищением погибели его. 겸손은 존귀의 앞잡이다 그랬거든요. 존귀의 А 앞에 온다. смирение является как бы предпосылкой того, что ты будешь в чести, почете. 하나님을 대해서 높아진 마음은 하나님이 반드시 끌어내립니다. Если когда человек превозносится, да, перед Богом, тогда Господь Бог обязательно его спустит на землю. 그런데 겸손한 자는 반드시 높이신다고 돼 Но 있거든요. смиренный человек непременно будет возвышен Богом. 하늘에서 땅까지 낮아지신 분이 예수 그리스도입니다. Ведь Иисус Христос, который с неба, да, Он смирил себя до земли, это был Иисус. 그래서 하나님께서 예수를 하늘까지 높이신 И 거잖아요. поэтому же Бог за это возвысил его до неба. 그래서 겸손하다는 건 매우 중요한 덕목이 되는 겁니다. Поэтому великое благо быть в смирении. 자, 느부갓네살 왕이 있었어요. Вот был царь Навуходоносор. 바벨론 제국을 세운 아주 강력한 왕이죠. Он был 당시에. сильнейший царь, да, своего времени, который установил вот эту Вавилонскую империю. Основал. 하루는 왕궁 지붕을 И 거닐다가 вот однажды он ходил по крыше этого дворца своего царского 내 능력으로 이 큰 나라를 내가 세웠다. и стал хвалиться о том, что я своей силой вот поставил это великое царство. 교만한 마음을 딱 품은 거예요. То есть у него вот эта уже гордыня в сердце появилась, 성경에 기록이 돼 надмение. 있습니다. И Библия об этом написана. 실례로 기록이 돼 있는 거예요. 예로 기록이 돼 В 있는. виде реального факта написано. 이 바벨론 왕 느부갓네살에게 어떤 일이 벌어집니까? А потом что происходит с этим царем вавилонским Навуходоносором? 갑자기 짐승처럼 바뀌었어요. Внезапно, да, он превратился в животного.
들에 머물고 Он находился уже на поле. 밤에 풀 이슬을 맞고 Вечером, значит, роса его орошала вот это от 손과 травы. 손발톱이 새와 같이 И 돼버리는 когти, ногти прям стали как когти у птиц. 7년 동안 7 лет вот так. 7년 동안 그렇게 들에서 짐승처럼 7 살아버리는 лет он жил вот 거죠. так вот, как животное жил на поле. 실제로 이런 병이 있습니다. 이 시대에도. И в наше время вот 드물지만 редко очень, но есть подобное заболевание. 그리고 7년이라는 기간이 딱 차니까 И когда уже наполнилось это время, 7 лет, 느부갓네살이 알게 된 게 뭐예요? Навуходоносор что понял 아, тогда? 이 세상 나라는 하나님이 다스리는구나라는 걸 알게 된 Он 거예요. понял о том, что этой землей, да, правит как раз Бог. 참된 결론에 이르렀습니다. Он пришел действительно к правильному вот этому 7년 만에 그 заключению. 생각이 들면서 하늘을 바라봤을 때에 Наверняка вот 7 лет, когда он, да, думал и смотрел на небо, 하나님께서 이 느부갓네살을 제자리로 돌려놓잖아요. 왕으로 다시 да, когда 세워놓잖아요. он стал думать уже о Боге, Бог его ставит уже на свое царское место, 교만이라는 возвращает. 것은 매우 무서운 겁니다. Вообще 매우 гордыня, 무서운 거. высокомерие – это очень страшная вещь. 그 이스라엘을 해방시켰던 고레스 왕 있잖아요. Вот 사이러스. царь Кир, да, который освободил вот Израиль, 이 사람도 매우 독특한 사람이에요. вот он тоже был каким-то особым, специфическим 성경 이사야 человеком. 성경 45장에가 이제 고레스가 이스라엘을 해방하겠다라고 지금 포로에서 돌리겠다고 예언이 돼 있잖아요. В 이름까지. Исаии 45 главе приводится даже его имя, да, это тот человек, Кир, который сказал, что я освобожу Израиль, верну израильтян из вавилонского плена. 근데 이 사람은요 돈을 사랑하지 않는 사람이에요. Но этот человек не любил деньги, да. 굉장히 Он не был 왕인데 굉장히 검소한 사람. сребролюбив, будучи царем, он был очень таким скромным. 그래서 대부분의 왕의 묘들이 회파가 되고 보물이 다 빼앗겼는데 И в основном вот эти цари, да, вот эти вот могилы царей, они были разрушены, они были отняты врагами. 지금도 고레스의 Да. 무덤은 그대로 사막 가운데 서 있는데요. Но до сих пор вот эта могила царя Кира, да, стоит в пустыне. 굉장히 검소해서 왕의 무덤이라고 보기 어렵습니다. Вы знаете, он даже был таким скромным, то есть могила такая скромная, что сложно сказать, что это могила самого 이 царя. 사람이 페르시아 제국을 건설한 그 위대한 왕이었다는 사실을 보기가 어려워요. Очень сложно увидеть в нем, в этой могиле, что это могила царя, который основал великую царскую империю, персидское царство. 겸손함이 있기 때문에 하나님께 쓰일 수가 Вот 있었던 благодаря 겁니다. его скромности Бог его использовал. 자, 그래서 И 둘로는 발을 가리웠다. двумя закрывал ноги крыльями. 교회 안에서 그리스도인들은 Вот когда христиане в церкви находятся, 하나님 앞에 있기 때문에 они же перед Богом находятся. 마음을 높일 이유가 И поэтому 없습니다. абсолютно нет возвышаться сердцем. 목소리를 크게 할 이유가 전혀 없는 거예요. Абсолютно нет права возвышать голос свой. 무엇이든지 자유롭게 말해요. Да, можете что угодно, свободно говорить. 성경과 다른 얘기도 해도 뭐 괜찮아요. Но даже ничего, если будете говорить что-то не то, что 다 соответствует 그런 과정을 Библии. 거쳐서 온전해지는 거니까. Потому что все проходят через этот процесс, достигают совершенства. 그런데 한 번, 두 번 하고 그치시라고요. 한 번, 두 번 하고. Но 1-2 раза только допускается и хватит на 세 번 этом. 이상 주장하는 거는 교만입니다. Когда 3-й раз уже опять наставят, это уже говорит о вашей гордыне. 계속해서 надмении. 주장하지 마세요. 무슨 일이든지. Пожалуйста, что бы ни касалось какого-либо дела, без конца не настаивайте до конца. 하나님 안 돌아가셨습니다. Ведь Бог же не умер. 우리 가운데 살아 계십니다. Он среди нас, Он живой. 우리의 머리털까지 세고 계시기 Он 때문에. тот, у которого учтен каждый наш 그런데 волос. 그리스도인들이 성급하고 조급해요. Но почему-то христиане бывают такими нетерпеливыми, без конца торопятся. 우리가 살아가는 시대가 인스턴트 시대이기 때문에 그런지도 몰라요. Может быть, от того, что наш мир такой быстро растворимый, так сказать. 조급함 때문에 Из-за вот этого нетерпения. 자기의 행동을 먼저 해버려요. Они сначала поступают, что-то делают. 정말 필요한 게 뭘까요? А ведь самое необходимое, что как раз? 내가 오를지라도 Даже если я прав 내 в тот 뜻대로 되지 момент, 않을지라도 не получается по моей воле, как я хочу, 한 번, 두 번 생각하고 말했다면 но если я 1-2 раза подумал, а потом 주님이 сказал, 이루어 주실 때를 기다려야 되는 거예요. тогда я должен ждать, когда Господь Бог все это доведет до 근데 конца. 우리 시대의 그리스도인들이 기다리질 않아요. Но вот почему-то в наше время христиане не могут ждать. 뭐든지 당장 바꾸려고 해요. 뭐든지 당장. Что любое, что касается, хотят тут же поменять. 그건 주님의 방법 아닙니다. Ну, помните, что это не Божий способ. 당장 바꾸는 것이 가장 쉬운 일이에요. Да, самое легко, конечно, тут же поменять.
그건 진짜 쉬운 일입니다. Это реально очень легко. 근데 우리는 사람의 풍속대로 사람의 생각대로 살지 않기 Но мы же 때문에 не живем по человеческим обычаям и привычкам. 하나님이 간섭해 주시기를 원하고 Мы хотим, чтобы Бог вмешался. 하나님이 그 뜻대로 우리 가운데 이루어 주실 때를 기다리는 것을 배워야 되는 И мы 겁니다. должны научиться, да, ждать, когда Бог по воле своей это доведет до 이것은 конца. 겸손하지 않으면 불가능해요. Но если человек не будет смирен, это будет невозможно. 마지막 시대에 가장 필요한 덕목이 뭘까요? Вы знаете, какое самое большое нужное благо в последние времена? 소망이 있다면 Если есть упование, надежда, 주님이 이룰 때까지 기다리는 것, 소망의 인내입니다. то будем ждать, да, с терпением упования, пока 잘 참고 Господь 기다려야 되는 не 거예요. исполнит. Нужно просто выдержать и терпеть, 왜 ждать. 많은 사람들이 교회를 떠나느냐? Вот почему многие люди уходят из церквей? 왜 곁길로 나아가느냐? Почему идут по неправильному 왜 пути? 잘못된 가르침으로 나아갈까요? Почему идут к неправильному учению какому-то? 늘 반복하는 것을 하지 못하기 때문에 똑같은 걸 반복하기를 싫어하기 때문에 Потому 그래요. что им не нравится то, что без конца повторяют, да? Вот им не нравится, когда все повторяют. 우리의 일생도 마찬가지고 인생도 마찬가지고 Это касается нашей человеческой жизни и нашей обыденной жизни. 신앙생활도 마찬가지예요. Это касается нашей духовной жизни 무슨 также. 특별한 일을 하는 것이 아니고 Мы же не делаем, не совершаем какие-то великие, особые дела. 똑같은 일을 꾸준히 Мы 반복하는 одно 겁니다. и то же дело повторяем. 아침에 Да? 일어나면 Утром встаем, 기도하고 성경 읽고 молимся, 묵상하고 читаем, размышляем Библию. 때가 над 되면 Библией. 함께 모이고 Когда надо будет, собираемся вместе. 똑같은 일에 계속되는 То есть 반복이에요. мы повторяем одно и то же дело, да? 근데 사람들은 뭔가 새로운 거, людям- 특별한 거를 원해요. Людям хочется чего-то нового, особого. 이게 문제거든요. Вот в этом проблема. 그러면 곁길로 가기 아주 쉬운 상태가 Тогда 되는 очень 겁니다. легко уже пойти по другому неправильному пути. 모세가 40년 동안 미디안 광야에서 목자 생활할 때 뭐 했을까요? Вот Моисей чем занимался, когда 40 лет был пастухом в Медиамской пустыне? 해 뜨면 Восходит солнце, 양 들고 Он с 양 этими- 데리고 꼴먹이로 가고요. он ведет этих отары овец к пастбищу. 해 지면은요. А когда солнце 양 садится, 데리고 들어오고요. с этой отары возвращается. 이거 얼마 동안 И сколько 했다고요? лет это продолжалось? 40년이요. 40 40년. лет продолжалось. 신앙생활에 무슨 특별한 일이 있는 것이 좋은 것이 아니에요. Это не всегда хорошо, когда что-то особое может происходить в нашей христианской 우리가 жизни. 살다가 보면 Когда мы живем в этой 가끔 жизни, 맛있는 거 먹고 싶어요. 맛있는 иногда 거. хочется съесть что-то вкусное, да? 오늘은 좀 다른 거 먹고 싶어요. Либо сегодня хочется что-то другое вкусить. 그럴 때 있죠. Бывают такие моменты 근데 покушать. 실제로 내 건강을 지키는 거는 뭐예요? Но на самом деле, что поддерживает мое здоровье? 가끔 먹는 특별한 음식, 맛있는 음식이 아니고요. Это не та пища, которую я ем редко, изредка, какой-то деликатес. да? 하루에도 지겹도록 3번이나 계속 수십 년 반복해서 먹는 급빵이거든요. А ведь тот же хлеб, который мы едим 3 раза в день уже в течение скольких лет своей жизни. 특별한 거 교회 안에서 기대하지 마세요. Поэтому не ожидайте чего-то особого в церкви. 같은 일의 반복인 거예요. Одно и то же будет повторяться. 이것을 잘 참고 끝까지 기다리는 거, 이것이 진짜 신앙이거든요. Вот настоящая духовная жизнь, когда человек терпит все это, выдерживает и надеется. 나는 도저히 못 참겠다. А я не могу все это выдержать. 어떤 사람에게, И кому-то 어떤 по 사람에게 못 отношению, 참겠다. по отношению к какому-то человеку у меня уже нет 이 상황을 терпения. 나는 도저히 못 Я 참겠다. вообще не выдерживаю уже эту ситуацию. 자, 여기까지가 육신. До этого ваша плоть говорит. 그 다음부터는요. А потом уже. 그때부터 믿음인 거예요. Вот 이제. тогда уже начинается вера наша. 믿는다는 것은요. А ведь верить, 주님의 말씀이 이룰 것을 기다리는 거예요. это 기다리는 거. означает ожидать, когда исполнится Слово Бога. 원수 갚는 것도 То 마찬가지예요. же самое мстить врагам нашим. 우리 손으로 원수 갚지 말라고 하셨잖아요. Там же сказано, что не надо нам своими руками мстить врагам. 법을 정하신 분도 심판하시는 분도 하나님이라고 했거든요. Устанавливающий законы и судящий есть Бог. 원수 주님이 갚아줄 때까지 기다리는 거예요. Просто ждать, пока Бог не будет мстить за 내 손으로 нас. 하지 않는 거거든요. Самое 그거는. главное, я своими руками не буду 그래서 это делать. 잘 기다리기 위해서는 А для того, чтобы уметь хорошо ждать, 훈련도 되어야 되지만 требуется и наша как бы тренировка, закалка. 근본적으로는 겸손해야 되는 Но в 겁니다. основе всей мы должны быть
смиренными. 겸손은요, 자기를 부인하지 않고는 가질 수가 없는 Но 거예요. смирения мы не сможем достичь, если мы не отвергнем самих себя. 누구든지 나를 따르려는 자는 자기를 부인하고가 첫 번째입니다. Первое, кто хочет следовать за мной, Иисус сказал, отвергни себя. Да? 우리 시대 그리스도인들은 이 첫 번째에서 넘어져요. Вот в наше время христиане как раз на этом первом этапе спотыкаются. 왜? 이 세상 풍속은 자기를 가장 중요하게 여기거든요. Потому что вот обычаи этого мира, они на что направлены? Чтобы ты был самым важным. 그런 세상의 사고방식으로 가득 차 있었기 때문에 Поскольку мы наполнены образом жизни вот этого мира, 교회 안에서도 동일하게 행하려고 하는 и в церкви 습관이 있단 у 말이에요. нас появляется привычка вот так же поступать, как в миру. 자기를 부인하는 사람이 진짜 겸손한 사람이에요. Истинно смиренный человек тот, который умеет отвергнуть себя. 그래서 정말 신앙이 성숙하면 И поэтому, если действительно вера ваша зрелая, 조용합니다. вы 조용. будете тихими, 여러분, спокойными. 요즘 그 아샨이라든가 뭐 이렇게 Вот в Ашане, 삐쪼로치카 마트 같은 거 가면 찔레시가 있잖아요. пятерочка, вот вы пользуйтесь тележками, да? 자, 물건 가득 담으면 Вы наполнили 조용히 продукцией, да? 가는데요. Товарами всякими. Тележка тихо, 근데 бесшумно 물건 하나도 안 движется. 담기면은요. А когда пустая 바퀴 тележка, 소리 да, 나고 막 삐그덕거리는 вы слышите, 소리 как там 나거든요. колеса, там, и шум колес, там, как он не туда идет. 원래 빈 수레가 요란한 법입니다. Вообще пустая телега всегда, да, или вот тележка, она всегда 신앙생활도 шумная. 마찬가지예요. Шумная. Это касается нашей духовной жизни. 신앙이 성장하면 성장할수록 조용해지는 거예요. 조용해져. 지금 아무하고도 부딪히질 않아요. Чем возрастает наша вера, да, мы становимся все более молчаливыми, тихими, ни с кем мы не сталкиваемся. 누가 잘못해도요. Если даже кто-то плохо поступает, 당장 분 안 내요. я не буду тут же гневаться. 왜 분 안 낼까요? Почему я не должен гневаться? 나도 똑같은 인간이에요. Потому что я тоже такой же человек. 죄인에게서 무슨 희망을 발견하겠어요? Но если 죄인에게서 от грешника какую надежду мы можем 무슨 선한 найти? 것이 무슨 좋은 것이 Какое 나오겠냐고요. благое, что-то хорошее может исходить от 그 грешника. 사람이 그런 것처럼 나도 나한테 또 다른 것이 있단 말이에요. Как тот человек такой, у меня тоже есть что-то другое, правда. 그런 것들을 보면서 참 비참하게 여기고 И глядя на это, я должен себя пожалеть. 사람이 이런 존재인데 Вот такой человек, 가슴 оказывается, да? 아파하면서 У меня должна болеть душа. 그를 위해서 기도하고 Я буду за этого человека молиться. 그런 이와 같은 죄인 중에 계수인 나를 구원해 준 주신께 감사하고 И благодарить Господа за то, что Он меня, такого грешника из грешников, спас. 오히려 그 사람을 위해서 기도하고 묵묵히 참는 И 거예요. буду 묵묵히. молиться за того человека, и буду просто молча терпеть. 뭐 하나만 나타나면 그냥 당장에 Если... 꽝 하고 부딪히고 말하고 А то у нас такая привычка, как что-то мы увидим, замечаем, хочется тут же все это прямо, чтобы исчезло с моих глаз. 그것이 говорить 그리스도인다운 хочется. 건 아니잖아요. Ну, 그죠? это же не подобает христианам, да? 내가 마음이 진짜 옹졸하구나. Сказать, ну какая же у меня узкая душонка тогда. 내가 진짜 사랑이 У 없구나. меня нет, оказывается, вообще любви. 내가 정말 기도하지 않구나. 형제 자매를 Я 위해서. вообще, оказывается, не молюсь 교회를 위해서 за 기도하지 않고 있구나. братьев, сестер, за церковь. Я не молюсь, 그런 оказывается. 것들을 깨달아야 되는 Вот от 거죠. это мы должны осознать в тот момент. 교회는 사람이 세우는 거 아니에요. Ведь церковь ставит не человек. 우리가 뭐 이런저런 일을 맡아가지고 조직하고 해가지고 우리가 이 교회를 세우는 것 같습니까? Мне кажется, что мы организовали эту церковь, да, и что мы своей рукой открыли церковь. 그건 껍질에 불과한 Нет, это 것입니다. просто шелуха, вы знаете. 내 교회를 내가 세운다고 주님이 Господь 말씀하신 거예요. сказал, что церковь свою я поставлю. 예수님은 낮은 길을 걸으셨기 때문에 И поскольку Иисус шел вот этом по смиренному пути, да, 낮은 마음 가운데 역사하신다는 걸 아셔야 и 됩니다. помните о том, что Он есть действие Господа именно в смиренном 우리는 더 сердце. 낮아져야 될 필요가 А мы 있어요. должны еще больше и больше смирять себя. 천사가 두 발을 가리우고 있는 것과 같은 모습. Это равно сильно тому, как этот ангел двумя крыльями закрывал ноги свои. 나머지 두 날개로는 날고 있다고 되어 И 있습니다. написано, что двумя остальными крыльями он летал. 자, 난다라는 것은 활동하고 있다 그 말이에요. Летал, это значит, что он действует, да? 하나님 말씀에 순종할 준비가 되어 있는 상태입니다. Это состояние, когда человек готов быть послушанием Слову Божьему. 내가 하나님을 경외한다는 것을 어떻게 표현할 수 있을까? Как можно я могу выразить свое благоговение перед Богом? 내가 겸손하다는 것이 어떻게 삶 가운데서 드러날까? Как в моей жизни проявится мое смирение? 그것은 순종으로 드러나는 거예요. Но 순종으로. это проявляется все через 실제로 내 послушание. 일상생활 가운데에서 Через послушание моей реальной жизни. 하나님의 뜻과 말씀에 철저하게 순종하는 것.
Когда я буду послушен четко, да, Слову Божьему, воле Его, 이것이 경외한다는 것의 증거입니다. это свидетельство тому, что я хожу в страхе Господнем, я благоговею перед Ним. 이스라엘이 날마다 가져오는 숱한 애물과 희생 제사는 하나님이 기뻐하지 А 않았습니다. Богу были неугодны вот эти множество всяких жертв, которые приносили жертвоприношения, качество жертвоприношения израильтяне. 자식이, 아들이 Когда сын 매달 10만 루블씩 어머니한테 가져다 주는 거예요. 나이 든 어머니한테. приносит каждый месяц маме по 100 тысяч рублей, допустим, да? 그것이 Маме пожилой уже. 엄마가 그런데 사는 것은요. Ну а жизнь его, 엉망으로 살아요. жизнь очень непорядочна у него. 말도 함부로 해요, 어머니한테. Грубить с мамой, 함부로 말하고 주장하고. что-нибудь грубо скажет, настаивает на своем. 그럼 어머니가 뭘 좋아하겠습니까? Тогда что будет угодно, что будет нравиться 가져다 주는 маме? 돈을 좋아하겠어요? 아들이 어머니 말을 잘 듣는 거를 좋아하겠어요? Будут ли ей угодно вот эти деньги, которые он приносит, либо все же послушание матери? 어머니에게 아무리 좋은 것을 가져다 줘도 Как бы что хорошего не приносил матери своей, 어머니와 올바른 관계, 올바른 태도를 갖지 но 못한다면 если у него нет правильных взаимоотношений с мамой, если он плохо относится к ней, 그건 어머니에게 절대 기쁨이 되지 않는 тогда это 거예요. абсолютно не будет радовать маму. 하나님도 마찬가지예요. Это касается и Бога. 사무엘상 15장. Давайте откроем 1 Царств, 15 глава. 사무엘상 15장 1 Царств, 15 глава, 22 стих, 15-22. Страница 306. 22절 23절입니다. 22 и 23 стихи. 1 Царств, 15 глава, 22-23 стихи. Страница 306. Читаем. «И отвечал Самуил: неужели всесожжения и жертвы столько же приятны Господу, как послушание гласу Господа? Послушание лучше жертвы, и повиновение лучше тука овнов. Ибо непокорность есть такой же грех, что волшебство, и противление тоже, что идолопоклонство. За то, что ты отверг слово Господа, и Он отверг тебя, чтобы ты не был царем». 하나님께 어떤 좋은 것을 드릴지라도 Что бы хорошее не приносили Господу, 하나님이 좋아하시고 기뻐하시는 것은 순종입니다. 순종. но Богу нравится, да и Ему угодно послушание. 이스라엘이 아무리 좋은 재물을 가지고 날마다 하나님께 나와왔어도 Как бы израильский народ каждый день не приходил к Господу с самыми лучшими жертвами, 그들은 하나님께 순종하지 않았어요. но ведь они же не проявляли послушание Богу. 그러면 그 재물조차도 부정한 것이 되는 И 겁니다. тогда и сами жертвы их становятся нечистыми. 차라리 그 재물이 우상에게 Уж лучше 드리는 бы 재물에 불과한 것이다라고 얘기한 거예요. эти бы жертвы они отдали бы идолам всяким, было бы лучше. 순종하지 않고 고집 부리는 것은 사신 우상에게 즉 사탄을 숭배하는 것과 같은 것이다 그랬거든요. То есть сказано, что как раз непокорность и противление это равносильно идолопоклонству 그래서 가장 큰 сатане. 죄가요 하나님의 말씀을 버리는 거예요. И самый большой грех, когда мы оставляем Слово Бога. 이스라엘이 하나님의 말씀을 버렸기 때문에 하나님도 이스라엘을 버리신 거거든요. Вот Израиль как раз оставил Слово Бога, да и Бог оставил этот народ. 그래서 우리는 기록된 말씀에 순종하는 삶을 끊임없이 가져가야 되는 И 겁니다. поэтому всю свою жизнь мы должны жить в повиновении написанному Слову 그리고 Божьему. 하나님의 놀라운 역사는 항상 순종할 때 나타나는 거예요. И удивительное Божье действие всегда проявляется, когда есть послушание. 스랍이 두 날개로 날고 있는 것처럼 Вот так же, как серафимы летали двумя крыльями, 우리는 속히 순종하려는 마음을 가져야 돼요. у нас должно быть такое сердце, да, которое готово быстро проявить послушание, 그리고 повиновение. 신속하게 순종하는 것을 배워야 되는 И мы 겁니다. должны научиться тому, как быстро повиноваться. 하늘에는 На небе, 각 나라의 비행기, 전투기가 떠 있어요. вот смотрите, да, вот летают всякие вот самолеты вот каждой страны по небу, 아직 либо- 전쟁이 일어나지도 않았는데 либо ракеты уже готовы, да, для войны. Вот еще война не начата. 근데 비행기는 왜 항상 하늘에 떠 있어요? А почему 전투기가. вот эти реактивные, да, они всегда на небе находятся, 문제가 самолеты, 생기면 즉시 출격하기 чтобы 위해서거든요. тут же напасть, атаковать, как только появится проблема. 천사가 왜 두 날개로 날고 있을까요? Вот почему вот ангелы летают двумя крыльями, 하나님의 말씀이 나오면 즉시 순종하기 위해서입니다. чтобы тут же повиноваться Слову Божьему, как только оно появится. 그래서 우리가 이 천사의 모습 속에서 Итак, в облике этих 중요한 것을 배울 수가 있어요. серафимов мы должны научиться очень 세 важному. 단어로 말해볼게요. Я скажу 3 словами. 두
두 날개로는 얼굴을 가리웠다. 경외. Двумя закрывал, кажется, лицо свое. Здесь имеется в виду наше благоговение или страх Господень. 그 다음에 И 두 날개로 발을 가리웠다. двумя закрывал ноги свои. 겸손. Это смирение, скромность. 그 다음에 두 날개로는 날고 있다. И двумя летал. 순종입니다. Это повиновение, послушание. 경외와 겸손과 순종을 배워야 되는 И 거예요. поэтому мы должны научиться как раз вот этому благоговению, смирению и послушанию. 이렇게 섬기는 자에게 하나님께서 은혜를 베풀어 주시는 거고 И когда человек вот так будет служить Богу, Бог будет давать, благословлять его. 이 세 가지는 각각 있는 것이 아니라 연결이 되어 있는 겁니다. Вот 연결이. эти три аспекта, да, они не каждый по отдельности находятся, они взаимосвязаны. 마지막으로 이제 하나님의 И в конце 부르심에 대해서 조금 생각을 давайте 해봅시다. немножко теперь поразмышляем о призыве Господнем, о призвании. 보통 우리 시대에는 복음으로 우리를 부르는 겁니다. В наше время обычно Бог призывает нас через благую весть. 복음을 들은 사람은 하나님께 부르심을 입은 사람이고 И поэтому человек, услышавший благую весть, он уже призванный Богом, 믿음으로 응답하는 겁니다. 그 и 복음을. верой уже своей отвечает на эту благую весть. 자, 본문 8절에서 В 8 стихе, в главном 하나님께서 тексте, 말씀하십니다. Господь говорит: 내가 누구를 보내며 кого мне послать? 내가 누구를 보내며 Кого мне послать? 하나님은 누구를 보내실까요? Кого Бог посылает? 누구라는 말 속에서 적어도 우리가 한 가지 사실은 알 수 있습니다. В слове «кого» мы должны, по крайней мере, узнать об одном факте. 하나님은 사람을 통해서 일하십니다. Что Бог работает через людей. 구속의 역사를 이루어 가실 때도 И даже когда Он творил дело спасения, 분명하게 한 인격체인 사람을 들어서 사용하시는 거예요. Бог использует одну личность человека. 예수 그리스도께서 오시기 위해서 Для того, чтобы Иисус Христос пришел, 창세기 12장에 아브라함 한 사람을 선택을 했고 то есть в Бытие 12 главе мы знаем, что Бог избрал одного человека, Авраама, 아브라함을 통해서 예수 그리스도가 오시는 거예요. и через Авраама приходит к нам Иисус Христос. 베드로를 보낼 때도 И 마찬가지예요. то же самое, когда отправлял Петра. 네가 이 모든 사람들보다 나를 더 사랑하느냐? Любишь ли ты меня больше, чем они? 내 어린 양을 먹이라. Тогда паси овец 다시 또 물으셨어요. Еще раз спрашивает Иисус. 내 양을 치라. Паси агнцев моих, 또다시 там говорит. 물으셨어요. И третий раз он спрашивает. 내 양을 먹이라 И опять 그랬잖아요. говорит, паси или корми овец агнцев моих. 하나님은 사람을 통해서 들어서 사용하시는 거예요. То есть Бог привлекает людей, использует их, да, и через них Он действует. 에레미야를 부를 때도 И 마찬가지예요. то же самое, когда Он призывал Иеремию. 에레미야 성경 1장 Книга пророка Иеремии, 1 глава. 에레미야 성경 1장 5절에서 8절입니다. 1 глава с 5 по 8 стихи, страница 735. Иеремия, 1 глава, с 5 по 8 стихи. 5절에서 8절 С 5 по 8 читаем. «Прежде нежели я образовал тебя в чреве, я познал тебя, и прежде нежели ты вышел из утробы, я осветил тебя, пророком для народов поставил тебя. А я сказал: о Господи Боже, я не умею говорить, ибо я еще молод. Но Господь сказал мне: не говори, я молод, ибо ко всем, кому пошлю тебя, пойдешь, и все, что повелю тебе, скажешь. Не бойся их, ибо я с тобою, чтобы избавлять тебя, сказал Господь». 여기 보면은 Вот здесь мы видим, 하나님이 에레미야를 짓기도 전에 선택한 겁니다. 구별한 Бог, 겁니다. оказывается, избрал, да, Иеремию, прежде чем Он образовал его в 열방의 чреве. 선지자로 И 세웠어요. Он поставил его как раз пророка над всеми народами. 아니 에레미야가 이스라엘의 선지자였는데 И интересно, да, Иеремия был пророком Израиля. 여기 성경에 열방의 선지자라고 있거든요. А здесь написано, что пророком для народов поставил тебя. 이상하죠. Странно, да? 왜 열방의 А 선지자가 почему 있을까? пророком для народов написано здесь? 이렇게 성경으로 기록되어서 우리에게까지 말하고 있잖아요. Чтобы вот так была написана эта книга пророка Иеремии, да, и чтобы до нас это дошло. 그래서 열방의 Да? 선지자로 세운 거예요. И нам уже говорится, поэтому он поставил 물론 пророком 1차적으로 всех 이스라엘을 위한 Конечно, в 것이었지만 первую очередь он был пророком для Израиля. 그러니까 에레미야가 뭐라고 И 해요? тогда Иеремия что говорит? 나는 아이라 말할 줄을 알지 못한 Я 아이다. не умею говорить, ибо я еще молод. 자,
순종이 필요한 거예요. 그냥 순종. То есть требуется просто повиновение, 하나님이 послушание. 부르시면은 Если Бог призывает, 예 하고 신속하게 나가면 надо сказать «да» и тут же пойти быстро. 하나님께서 그에게 필요한 사역에 필요한 능력을 주시는 겁니다. И Бог уже тогда дает ему нужные для его служения силы. 8절에 그래서 내가 너와 함께 Поэтому- 두려워하지 말라. 너와 함께 하면서 너를 구원할 것이다 В 그랬거든요. 8 стихе так написано «Не бойся их, ибо я с тобой, чтобы избавлять тебя», сказал Господь. 우리가 교회 가운데서도 И в церкви также, 크든지 작든지 большое или малое дело, 부름을 받았을 때는요. если мы призваны, да, 사람들이 그래요. а люди говорят, 목사님 기도 좀 해보고요. пастор, можно я еще помолюсь? 뭐 기도를 해요. 이미 결정됐는데. Зачем молиться, когда уже все принято решение? 이거 좀 부탁합니다. 그럼 예 하고 그거 하면 되는 거지. Если пастор просит, мог бы я вас попросить это сказать, просто да и все. 왜? Почему? 다 하라고 떨어질 때, 마음에서 떨어질 때에 Вот когда слово «да» ты скажешь, вот, 하나님이 함께 하시고 필요한 능력을 더해 да, 주시는 это 거거든요. означает, что Бог будет с тобой. Если нужны тебе какие-то 여러분, силы, Бог 교회는 даст. 세상이 아닙니다. Вы поймите, что церковь – это не мир. 세상은 능력이 있는 사람에게 А вот мир, да, вот когда человек имеет силу, 이것을 좀 해주세요 이렇게 하는 거예요. вот тогда к нему обращается, говорит, не могли бы вы это сделать? 교회는요. А в церкви 능력 있는 사람을 찾는 것이 아니고 тут же ищет не человека, который имеет силу, 순종하는 사람을 찾아요. а ищет человека, который умеет повиноваться. 예 하고 순종하면 Если он скажет «да» и послушается, 하나님이 함께 하시고 Бог будет с ним, 능력을 주시고 даст силу свою, 필요할 때에 и когда нужно, 도와주시고 поможет ему, 어려울 때 피할 길도 주시는 거예요. а когда трудно, даст путь для облегчения. 이게 신앙의 법칙인 거예요. Это принцип веры нашей. 그러니까 Поэтому, 주 안에서는 예만 있고 아니오는 없는 겁니다. поэтому, Господи, есть только «да», «нет», «нет». 아예 자기의 삶의 원칙으로 이걸 정해놔야 돼요. И это должно стать принципом вообще нашей жизни. 왜 그런 원칙이 있어야만 Именно когда есть такой принцип, 기회가 주어질 때에 하나님의 일을 하게 되는 거거든요. когда как только представится возможность, мы можем исполнять Божье дело. 이제 조금 기도 좀 해보고요. Вы знаете, я еще помолюсь немножко. 하나님이 귀에다가 너 그 일 해라 하고 들려주실까요? Неужели Бог ему вслух скажет в ухо, да, скажет, да, ты делай это. 기도하시되 Я буду молиться, 겸손하게 이 일을 감당할 수 있도록 주님 도와주세요라고 기도를 해야 но 되는 буду 것이 в 맞아요. смирении молиться Господу, да, и говорить, Господь, помоги мне выполнить это служение. Вот это будет правильная молитва. 내가 누구를 보내며 Кого я пошлю? 하나님 사람 사용하시는 겁니다. То есть, тем самым Бог использует человека. 이런 하나님의 부르심은 깨어있는 사람만이 눈치챌 수 있는 거예요. Но когда человек вот так призывает, этот голос может услышать тот человек, который бодрствует. 깨어있다라는 것은 경외하고 겸손하고 순종하는 삶을 살아가는 걸 말하는 А 겁니다. бодрствующий человек – это тот, который как раз находится в благоговении перед Богом, в смирении и послушании. 자, 여기 누구를 보낸다 그랬을 때 И 보낸다. когда говорится кого-то послать, да, 부르시는 것과 보내시는 것은 하나님께 속한 문제입니다. вы знаете, призывать и посылать – это прерогатива Божья. 하나님의 보내시는 행위는 선한 목적을 가지고 있어요. А когда Бог отправляет кого-то, у него всегда есть такие благие намерения. 보내심을 받은 자는 그 목적에 합당한 자로 변화되어 갈 것을, 바뀔 것을 말하는 거예요. И когда человек, да, призванный и посланный, да, это означает, что он будет, соответственно, выполнять свое дело, он будет меняться в хорошую сторону. 악한 자도 악한 날에 적당하게 쓰시지만 Да, нечестивые люди в определенный день также могут быть использованы, 선한 목적을 위해서는 но для благих намерений, 악한 целей, 자는 사용하지 않습니다. Бог не использует нечестивых людей. 죄 짓는 사람을 하나님이 들어서 쓰시지는 않는다 그 말이에요. Имеется в виду, что Бог не будет использовать людей, которые грешат явно. 에레미야 성경 14장 Давайте откроем Иеремию, опять 14 глава. 에레미야 성경 14장 14 глава, книга пророка Иеремии, 14절 15절입니다. 14 и 15 стихи, страница 751. 14 и 15 стихи 14 главы. 읽어보겠습니다. Читаем. «И сказал мне Господь, пророки пророчествуют ложно именем моим. Я не посылал их и не давал им повеления, и не говорил им. Они возвещают вам видение ложное и гадание, и пустое, и мечты сердца своего. Поэтому так говорит Господь о пророках. Они пророчествуют именем моим. Я не посылал их. Они говорят, меча и голода не будет на сей земле, мечом и голодом будут истреблены эти пророки».
이스라엘에 가뭄이 들었습니다. 가뭄을 Вот в Израиле, значит, наступил голод. 자, 하나님께서 Засуха. 1절에 보면은 И в первом стихе 가뭄을 허락하신 것은 то, что Бог допустил вот это бездождие, то есть засуху, 이스라엘 사이에 말씀의 기근이 있기 때문입니다. это потому, что в Израиле был голод слова. 그거를 보이는 가뭄으로 드러내신 거예요. И вот это показал Господь Бог через бездождие. 그런데 이게 가뭄이 온 것이 여기 13절에 보면은 Но вот почему эта засуха наступила в 13 стихе, 슬프도소이다. когда он говорит, 13절에? 예, 13절에 이에 내가 가로되 슬프도소이다. 14장 13절. Ну да, что-то я не вижу этого слова, да. Типа печально тут говорит. У нас нет этого слова. печаль там. 선지자들이 그들에게 이르기를 너희가 칼을 보지 아니하겠고. А вот это есть. Вот пророки говорят им, не увидите меча и голода. 하나님이 너희에게 평강을 주시겠다. То Бог даст вам мир. 자, 에레미야 시대에도 대부분의 선지자가 가짜거든요. Это имеется в виду, что во времена Иеремии, да, в основном пророки, они были лжепророками. 진짜 하나님의 선지자는 몇 사람의 손꼽을 정도입니다. Настоящих пророков Божьих можно было по пальцам пересчитать. 이것은 시대마다 그랬어요. Это было каждую эпоху. 우리 시대 지금도 마찬가지예요. В наше время то же самое. 수많은 사람들이 목사 신부라고 하는데 Сколько людей они называют себя пасторами, священниками? 그 사람들이 다가오는 사람들에게 평강할 거라고 자꾸 거짓된 위로를 던져주는 거예요. Но они без конца бросают вот эти ложные утешения, да, к любым людям, которые приходят к ним, они говорят, у вас будет мир и все. 주님 오실 때가 가까운데 무슨 평강이요? Какой мир может быть, когда приближается второе пришествие Господа? 심판이 가까이 오고 있는데 무슨 평강이 Суд 있겠냐고요. приближается, 무슨 복이 какой может 있겠냐고요. быть мир, какое благо может быть. 그런데 평안하다. Но они говорят, мир вам. 이 선지자들이 이렇게 말하는 거예요. И такие пророки говорят так. 그래서 에레미야 시대에도 하나님이 말했어요. И поэтому во времена Иеремии также Бог говорит. 선지자들이 내 이름을 가지고 거짓을 말하지 않느냐? Они пророчествуют, ложно пророчествуют именем моим ведь вам. 목사와 신부가 내 이름을 가지고 거짓을 말하지 않느냐? 똑같은 말입니다. Это то же самое, что вот пасторы и священники пророчествуют ложно именем 나는 моим. 그들을 보내지 않았다. А я ведь не посылал их, Бог говорит. 그들에게 아무 말도 안 했다는 Не 거예요. давал им никаких повелений, 근데 그 ничего не 사람들이 어떤 говорил. 행동을 합니까? Ну а как они поступают? 하나님은 말씀하지 않았는데 Вот Бог не говорил так. 거기 14절에 보면 그들이 거짓 계시와 Но написано, они возвещают вам видения ложные. 거짓 계시가 뭐예요? Что такое видение ложное? 하나님 말씀을 들은 적도 없는데 Ни разу не слышали Слова Божьего. 기도 중에 하나님이 이렇게 말씀하셨습니다. А вот во время молитвы, да, Бог мне сказал такие 자기가 무슨 слова. 신령한 거 깨달은 것처럼 Как будто он что-то осознал такое супердуховное. 주님의 계시는 성경으로 완성이 됐는데 А ведь видение, то есть откровение Божие, полностью оно написано в Библии. 새로운 계시 필요 없는데 Тут не требуется нового 우리 видения, 시대에 자기가 откровения. 예언자라고 말하면서 А в наше время они говорят, что они являются пророками. 하나님이 이렇게 말했다는 거예요. 이게 하나님의 뜻이라는 И 거예요. говорят, что вот Бог так сказал, и в этом воля Божия. 여기 거짓 계시입니다. И получается 그다음에 ложное. 복술 점치는 거 있잖아요. И вот гадание, да, вот всякие. 이게요. 교회가 이게 지금 이런 풍속에 젖어 있어요. Вот как раз церковь, она впала вот такую 크고 привычку. 작은 일마다 누구한테 가요? Когда вот большое или маленькое дело, кому обращаются? 목사님 이거 할까요, 말까요? Говорят, пастор, а вот это нам делать или не делать? 생각 없습니까? А что, у вас нет своих мыслей? 눈 없습니까? Нет своих глаз? 머리 없습니까? Головы нет? 자기 눈으로 성경을 보면서 작은 것도 판단하지 못합니까? Если вы своими глазами читаете Библию, даже мало что-то не можете 모든 것을 рассудить, 가져와가지고 이거를 할까요, 말까요? 목사가 점쟁입니까? что пастор-гадальщик, когда со всеми проблемами приходит пастор и говорят, пастор, делать это или не делать. 그런데 사람들이 좋아하고 그렇게 Но вот 하기를 людям нравится этим заниматься. 거짓 선지자들도 그것을 기쁘게 여긴다 그 말이에요. Естественно, ложные пророки будут радоваться 자기한테 와가지고 этому. 물어보면 아 이렇게 하세요. Когда к ним приходят и говорят, да, вот так делайте. 근데 이렇게 하면 순종했다 그러고 И говорят, если вот так сделать, значит вы 이렇게 하라고 послушны. 했는데 안 하면은 불순종했다 그러고 Я вам сказал, вот так вы не сделали, значит вы не послушны. 그게 무슨 순종이고 Какой тут 불순종이에요. может быть критерий суждения, критерий послушания, 우리는 непослушания? 하나님 말씀의 순종이에요. 하나님 말씀의 Мы должны 순종. повиноваться Слову 목사의 Бога, 말의 순종이 아니라고요. не повиноваться Слову пастора. 진실한 목회자는 존경받을 만하지만 Да, настоящий пастор достоин уважения. 목사의 말이 성경에 없다면 Но если слов пастора нет в Библии, 순종의 의무가 면제가 되는 거예요. тогда вы освобождаетесь от обязанности
быть послушным. 대부분 묻는 것이 방법적으로 이렇게 할까요, 저렇게 할까요거든요. То есть в основном вопрос заключается в том, вот именно способа, вот так делать или вот так делать. 피아노를 오른쪽에 둘까요, 왼쪽에 둘까요? Это равносильно как пианино поставить справа или слева. 피아노가 있는 것은 주님의 말씀에 어긋난 것이 아니죠. Если пианино находится, не мешает Слову Божьему 근데 здесь. 피아노를 어디에 놔야 될까 했을 때는요. Но когда говорят, куда поставить пианино, 앞에 놓읍시다, 뒤에 놓읍시다, 오른쪽에 놓읍시다, 왼쪽에 놓읍시다. или впереди, или позади, или слева, или 수많은 의견이 справа, 있어요. вот много разных 근데 мнений. 목사가 오른쪽에 놓읍시다. А когда пастор скажет, давайте справа 그럼 поставим, 오른쪽에만 놓아야 됩니까? тогда что, только именно на правой стороне 그렇게 надо 해야 ставить? 순종입니까? И тем самым вы проявляете послушание. 왼쪽에 놓으면 불순종입니까? А если слева поставите, все, 뒤쪽에 놓으면 непослушны. 불순종이냐고요. А если туда поставили, что непослушание ваше тут проявляется? 음악을 잘 아는 사람과 소리를 잘 아는 사람이 Человек, который разбирается в музыке, акустике, 어느 쪽에 놓는 것이 가장 현명하겠다. он четко будет знать, вот на какую сторону поставить будет самое эффективно. 그러면 그쪽에 놓는 게 좋지요. Тогда лучше поставить на эту 안 сторону. 그렇습니까? Разве не так? 목사가 오른쪽에 놓으라고 했으니까 죽어도 오른쪽에만 А 놔야 если 되는 пастор 겁니까? сказал, что надо поставить, значит нужно упорствовать и только туда ставить. 누가 그런 엉뚱한 순종을 가르치느냐 그 말이에요. Вот имеется, спрашивается, кто учит о такому странному неповиновению? 목사는 점쟁이가 됐고 Получается, пастор становится гадальщиком, 성도들은 목사에게 와서 점을 치고 а верующие приходят, гадают у 이게 пастора. 복술이지 뭐예요. Это разве не гадание, не 그 다음에 волшебство? 허탄한 것. И затем так, 허탄한 и 것은 пустое. 보이는 것, 눈에 보이는 Пустое, это 어떤 видимое. 환상들 있잖아요. Вот есть какие-то видения, да? 하나님이 말씀으로 우리를 만나 주시는데 자기가 이 시대에도 뭘 봤대요 또. Когда Бог встречается с нами через Слово, когда кто-то говорит, да, что Он увидел еще что-то 그거 отдельное. 하나님께로부터 온 거 아니겠지요, 당연히. Естественно, это не от Бога 뭐 пришло. 자기가 뭘 봤다고 막 자꾸 얘기를 И 하는데 когда Он все рассказывает, что Он что-то видел, видение 가짜입니다, было. 가짜, Это 거짓. все ложно, это все фальшь. 그 다음에 자기 마음의 속임으로 자기 마음에 И 속였다. мечты сердца своего. 뭐든지 하나님이 자기에게는 그 Считает, что Бог, 은혜를 베풀어 주는 것처럼 다 얘기를 해요. Он будет рассказывать о том, что во всем Бог дает ему благо. 뭐가 Ну, 생기면 주님의 은혜고 если что-то появляется, в этом Божье благо было ко мне. Он, 어디 버스 타고 가는데 사람이 너무 많은데 자기에게만 자리 하나가 탁 남겨져 있고 Он ехал в переполненном автобусе, но перед ним оказалось пустое место. Вот как Бог благословил его. 지 마음대로 얘기하는 거예요. То есть, что хочет, то и 좋은 говорит. 거는 전부 하나님이 줬다 그래요. То есть, если хорошее, все от Бога 증명할 пришло. 방법이 있습니까? 하나님이 줬다는 А 거. как он может доказать, что это Бог ему благословил 자기 его? 혼자 그렇게 하는 거 То 좋은데 есть, он сам, ладно, если он сам так считает. 그거를 공적으로 밝히면서 자랑을 해요. Но когда 공적으로 публично все это 밝히면서 рассказывает и хвалится, 그 뭐에 자기를 높이려고 하는 то тем самым он 짓들이거든요. хочет себя возвысить. 예레미야 때도 그렇고 우리 때도 Это было 그렇고 во времена Иеремии и сейчас. 그러니까 어떻게 되는 거예요? Поэтому что получается? 우상 숭배에 빠져버리는 Все 거예요. люди падают в 그래서 이 идолопоклонство. 사람들의 주된 특징이 뭐냐면 평강과 위로를 말하는 И 거예요. вот главная особенность этих людей говорить о мире. 에레미야 때에 утешении. 바벨론에게 이스라엘이 멸망하는 순간인데 А это был тот момент, когда вот все, сейчас Израиль погибнет из-за Вавилона. 무슨 평강이 있어요? Какой мир можно было говорить о 우리 каком 시대 мире? 마찬가지잖아요. А ведь наше время то же самое. 세상이 요란합니다. Да? Насколько мир сейчас гудит 어쩌면 сейчас. 성경에 있는 것들이 징조들이 이루어지고 있는 것처럼 보여요. И кажется, что да, действительно, все признаки, которые есть в Библии, они сейчас 그러면 깨어 совершаются. 있어야 될 거 아니에요. И тогда нужно просто бодрствовать нам, да? 주님 뜻 쪽으로. Чтобы в сторону исполнения воли Божией. 근데 평강하다. А когда говорит 평강하다. мир, все 이게 спокойно, 문제잖아요. в этом же проблема. 그래서 생각을 빼앗고 Когда забираются наши мысли, 사람들을 결정의 장애자로 만들어 버려요. 결정을 하는 장애를 겪게 만들어요. и люди 스스로 결정하지 становятся 못하게. сами слепыми, да, насчет решений своих, не могут сами решить. 하나님은 그런 자들을 사용하지 않는다 그 말이에요. Но Бог не использует таких людей, вот о чем речь. 그래서 그 선지자도 문제고 Проблема в этом самом пророке 그 사람을 따라가는 사람도 문제예요. и проблема тех людей, которые следуют за ним. 여러분 각 사람 책임입니다. Вы знаете, каждый ведь отвечает за себя. 각자 따라가는 거 자기 책임이에요. 벌 똑같이 Да, 받습니다. 그거 아셔야 наказание 돼요. будет таким же, да, что если ты последовал за ним. 15절에 그 선지자들은 멸망한다고 했어요. И в 15 стихе написано, что они будут истреблены, эти пророки. 16절에 보면은 И в 16 стихе 그들의 애언을 받은 백성들은 기근과 칼로 인하여 예루살렘 거리에서 던짐을 당할 것이다. и народ, которому они пророчествуют, разбросан будет по улицам Иерусалима от голода и меча. 그러니까 따라가는 사람도 책임지는 겁니다. То есть отвечают также те люди, которые последовали за такими 그래서 пророками. 누가 하나님께로부터
부르심을 입었고 보내심을 받았느냐 하는 것들 구별할 줄 알아야 И 돼요. поэтому мы должны уметь различать, кто же был призван Богом, да, кто был послан Богом. 경건을 가장한 악한 자들이 있다는 걸 제가 말씀드리는 Я же 겁니다. говорю, что есть нечестивые люди, которые маскируются под вид благочестия. под 비록 вид. 부족하지만 Ну пусть будут недостатки, 하나님의 일을 위해서 부르심을 받았다는 것은 но то, что ты призван, да, для Божьего дела, 부름받은 자의 영광과 명예입니다. это означает, что для тебя ожидает слава и честь потом. 자, 이사야는 Исаия, 내가 여기 있나이다 나를 보내소서. он сказал, вот я, пошли меня. 자, 여기 있다 그 말은 지금 여기 있다는 얘기예요. Вот я, это означает, что сейчас я тут. 이사야는 신속하게 하나님께 대답한 겁니다. Смотрите, как Исаия быстро отреагировал, ответил Богу. 그는 항상 기도했고 Он же всегда молился. 하나님의 부르실 것에 대해서 대비하고 있었고 준비하고 있었던 Он был 거예요. подготовлен, да, что Бог его призовет когда-то. 여러분 준비라는 것은 매우 Вы 중요합니다. знаете, вот сама подготовка очень важна. 갑자기 어떤 사람이 교회 안에 세워지는 일은 없습니다. Вот нет такого, чтобы внезапно кого-то человека поставили в церкви на служение. 준비하고 있는 사람이 있어요. 준비하고 Вот есть 있는 사람. человек, который готовится. Он 신앙에 в процессе 있어서도 자기 일을 꾸준히 하는 사람들이 И 있거든요. насчет своей веры, да, он очень готовится, 교회에서 работает. 눈에 드러나지 않을지 몰라도 Может быть, он незаметен в церкви, 하나님의 눈에는 보이는 но в 거예요. глазах-то Бога он 그 виден. 준비된 자를 세우는 И 겁니다. поэтому Бог ставит таких служителей, которые 그리스도인이 하는 готовы. 것은 무익한 일이 아무것도 없어요. И что бы христиане ни делали, нет ничего 내가 бесполезного. 일상 속에서 준비하며 살아가는 이 모든 것들이 Вот все, что я делаю ежедневно в своей жизни, да, я 언제든지 живу, 주님께 부름을 받고 쓰일 수가 있는 всегда 겁니다. может быть, как пригодится для Божьего дела, и я буду призван. 디모데전서 1장 1 12절입니다. Тимофея 1:12. Первое послание Тимофея, 1 глава, 1. 1장 12절. 1 глава, 12 стих, страница 252. Первое послание Тимофею, 1 глава, 12 стих. «Благодарю давшего мне силу Христа Иисуса, Господа нашего, что Он признал меня верным, определив на служение». 나를 충성되이 여겨서 직분을 Он 맡겼다 признал 그랬어요. меня верным, потом определил на служение. 내가 하루에 그리스도인의 삶을 충성되이 살아갈 때에 Если я буду верен в своей ежедневной христианской жизни, 그 사람이 하나님께 쓰일 수 있어요. вот этот человек может быть пригоден для Бога. 여러분 주일에 암송한다고 합시다. Вот представим, что мы должны наизусть стихи читать 누가 по 알아주거나 воскресеньям. 알아주지 않거나 То есть независимо от того, признают меня, не признают, 계속해서 외우는 연습을 매일의 삶 속에서 하는 но 거예요. я живу каждый день, вот репетирую, то есть без конца повторяю эти стихи, 사람들은 изучаю их 몰라도 하나님 아셔요. наизусть. Пусть люди меня не признают, но 여러분, Бог-то знает. 찬양대도 То 마찬가지예요. же самое касается хора. 성경에 보면은 Если мы читаем Писание, 밤낮으로 찬양하는 일에 골몰했다. что они вот как бы были вовлечены вот в прославление Господа день и ночь. 다음 주에 어떤 찬송을 할 거다. В следующее воскресенье будут петь вот такой гимн. 그럼 뭐 하실래요? И что будете тогда 일주일 делать? 내내 그냥 자기 삶 살다가 Всю неделю вот жили своей жизнью, 아침에 잠깐 와가지고 입 맞춰보고 потом в воскресенье пришли, там спелись, 노래 한 곡 부르고 끝납니까? спели гимн, и все на этом. 그러니까 문제가 되는 Вот 거예요. поэтому возникают проблемы. 그거는 충성된 것이 아니거든요. Здесь нельзя говорить о верности. 그거 어떻게 해야 돼요? Тогда что нужно делать? 매일 삶 속에서 Каждый день своей 눈 жизни, 뜨면 뭐 해야 돼요? как только открываем глаза, что 말씀 делаем? 읽고 기도하고 찬송 부르고 Прочитали гимн, помолились, прочитали текст, 운전할 기회 있으면 운전하면서 찬송 부르고 потом попели, или за рулем можно попеть. 저녁에 자기 전에 찬송 부르고 Вечер перед сном воспели Господу. 일주일 내내 그 한 То 곡을 есть 부르는 всю 거예요. 부르는 неделю, 거. да, я пою этот гимн для того, чтобы спеть в 그리고 이 자리에 воскресенье. 딱 서는 겁니다. И потом стою на это 이것이 место. 충성이에요. В этом заключается верность. 아무도 알아주지 않습니다. Никто не будет тебя признавать, хвалить. 찬송 한 곡 부르는 거 순간에 지나갑니다. И когда мы поем один гимн, это кратковременно все это проходит. 그런데 하나님은 Но 아십니다. Бог-то 하나님 знает. 보십니다. Он все видит. 그 찬양대에게 제가 죄송한 얘기지만 부담될지 모르겠는데 Я прошу- 안보하셔요. 안보. Я прошу прощения, Отходу, что без 가사 конца отходу, повторяю. 외우세요. Но, пожалуйста, выучите текст песни. 찬송 부를 때 이것은 그냥 보기 좋으라고 들고 Да? 있는 것이고 Эта папка пусть будет просто аксессуаром для вас, когда 아유, вы 그냥 стоите тут. 다 외워서 자유롭게. Да? Чтобы все выучили свободно 그게 так спели. 진짜예요. Вот это, 그렇게 해야지만이 제대로 하는 거예요. вот это и есть настоящее пение 그래서 хоровое. 찬송할 때요. 안보 가사 안 외운 사람은 이렇게 하더라고요. Я смотрю, кто не выучил текст, не знает, вот так вот 자기 закрывает 얼굴 왜 папкой. 가려요? А зачем свои лица закрывать папкой? 내리고 딱 이렇게 가슴 쪽에다가 Опустите, 딱 두고요. вот так вот на уровне груди 앞보고 поставили. 형제 자매들 보고 Да. 불러요. 눈 맞추면서. И вот, когда спелись вы хорошо вместе с всеми, 눈 맞추면서 하나하나씩 인사하면 되잖아요.
눈 맞추면서 찬송하면서. Но когда будете вот петь, уже в унисонце пели одинаково, то есть 자, 그렇게 один голос. 그렇게 준비가 돼야 되네요. 준비가. То есть должна быть везде подготовка. 아무 준비도 없이 주일에 또 А когда 마찬가지 без 모일 때도요. подготовки, даже самое, когда приходим в воскресенье сюда, 적어도 주일에 올 때는요. по крайней мере, когда приходим сюда в воскресенье, 기도 한 번은 했을 거 아니에요. наверняка вы один раз помолились ведь, да? 무슨 기도하셨어요? О чем вы молитесь? 하나님, Господь, 오늘 내게 혹은 교회에 필요한 말씀을 열어서 보여주시옵소서. Господи, открой для меня, либо для церкви Слово Свое сегодня и покажи мне. 그런 게 필수적이에요. Это просто необходимо. 그리고 교회로 모일 때는요. И когда уже собрались в церкви, 우리가 성소에 들어가는 것처럼 это как будто мы входим во святилище Божие. 내가 교회 가운데 나아가는데 걸림이 되는 죄가 있는지, Нужно 허물이 있는지, оглянуться на себя, есть ли какой-то грех, какое-то согрешение, да, которое мешает мне прийти смело в 이런 거 церковь, 자백하고 버리고 чтобы я исповедовался в этом, отказался от этих грехов, 그리고 교회 나오는 а 겁니다. потом я иду в церковь. 그리고 말씀을 구하는 거예요. И я ищу Слово здесь. 말씀 듣고 나면 А когда послушаешь Слово, 주님, говорю, Господь, 오늘 내가 이해한 말씀 잊지 않고 한 주의 삶 속에서 Благослови меня, 이루어지도록 일깨워 주시옵소서. чтобы я услышанное 내 слово 삶을 변화시켜 не 주시옵소서. забыл, Господь, в течение недели, чтобы я это вспоминал, это слово, меняй мою жизнь этим словом. 그런 것들이 가벼운 일입니까? 작은 Вы 일입니까? знаете, это просто какой-то пустяк какой-то, да, для вас, мелочь. 우리가 콘서트에 온 것도 아니에요. Мы же не на концерт приходим. 목사가 얼마나 설교 잘하는가 보자. И не оценивать для того, чтобы насколько пастор хорошо будет проповедовать 우리 음악 сегодня. 감상하러 온 거 아니고요. Мы не приходим для того, чтобы оценить музыку, 하나님 музыкальное 뜻대로 살기 исполнение. 위해서 오늘 또 모인 거잖아요. А мы сегодня ведь опять собрались, чтобы жить по воле Божией, 우리가 научиться. 교회라면 Если мы церковь, 우리 안에 주님 계셔서 среди нас обитает Господь. 주님 만나러 온 거잖아요. Мы приходим же встретиться с Ним, с 그래서 준비라는 Господом. 것은 아주 중요한 겁니다. Поэтому подготовка очень важна. 자, 내가 여기 있나이다 나를 И 보내소서. когда Он сказал, вот я пошли меня, 이사야는 완전히 준비되어 있는 상태인 Исаия как 겁니다. раз был полностью 그래서 подготовлен. 주여 어느 때까지니까 И когда Он сказал, Господь, до каких это пор? 바벨론 심판할 때까지입니다. Он сказал, это было как раз до суда Вавилонского. 멀리 세상 끝날의 심판 때까지예요. То есть имеется в виду, что это до конца этого мира, когда будет суд 그래서 Божий. 이스라엘을 징계했지만 И было наказание Израилю было. 그들에게 하나님의 은혜는 남아 있습니다. Но все равно Божья благодать ведь у Израиля осталась. 거룩한 씨가 이 땅에 그루터기니라 마지막 Что в 절에 конце написано, да, в 13 стихе, что святое семя будет корнем ее, остается корень их. 거룩한 그루터기라는 말은요 회개한 이스라엘입니다. 회개한 Вы знаете, 이스라엘. вот это святой корень, да, вот это как пень, это как раз Израиль, остаток. 그리고 더 구체적으로 얘기를 하면 Если конкретнее сказать, 이스라엘을 그래도 보존하시고 징계하시지만 보존하시고 Бог наказывает Израиль, тем не менее Он сохраняет этот народ. 거룩한 씨를 그들 중에서 Да? 주신다는 И 얘기예요. сказал, и как раз имейте в виду, что святое семя будет от них. 그래서 복음이 예루살렘에서 시작이 되는 И поэтому 겁니다. благая весть начинается с Иерусалима. 그래서 우리가 오늘 이 시간에 И поэтому сегодня в этот час, 이사야의 환상 속에서 в этом видении, которое увидел Исаия, 하나님 앞에 선 사람이 어떠한 존재인가? мы должны понять, да, вот человек, который стоит перед Богом, кто он, что он из себя 천사들의 представляет. 모습 속에서 우리가 하나님 앞에서 어떠해야 되는지 И вот в облике этих серафимов, да, мы должны знать, теперь как я должен поступать перед Богом. 하나님의 부르심을 받았을 때 어떻게 해야 되는지 좀 생각을 해봤습니다. И мы подумали о том, да, порассуждали, если Господь Бог призывает меня, теперь как я должен жить. 더 개인적으로 묵상해 볼 필요가 있을 겁니다. Наверное, каждому следует также еще больше поразмышлять над этим. 삶으로 준비된 자를 주님이 쓰시는 겁니다. И Бог использует человека, который уже готов в этой жизни. 준비된 사람은 먼저 죄를 사함을 받고 Подготовленный человек тот, который уже получил прощение грехов своих, да? 경외와 겸손과 순종으로 삶을 살아가는 사람. Это человек, который же в благоговении перед Богом, послушании, смирении. 이 사람이 하나님께 담대히 말할 수가 И 있어요. этот человек может в дерзновении сказать Богу, 내가 누구를 보내며라고 했을 때에 когда Бог спрашивает, да, кого мне послать, 내가 여기 있나이다. 나를 сказать, 보내소서. вот я, пошли меня. 언제든지 달려갈 준비 돼 있어야 То 됩니다. есть всегда должен 그리스도인들도. христианин всегда должен быть готов бежать на ресталище. 우리는 매우 심각한 시대에 사실은 살고 있어요. Но на самом деле мы живем в очень такое сложное, серьезное время.
추수할 것은 많아요. Жатвы-то много, 근데 일꾼은 적어요. а делателей мало. 러시아는 이렇게 넓어요. Вот 커요. эти Россия имеет такую 근데 огромную 진짜 하나님의 территорию, 일꾼은 아주 적어요. но истинных служителей Божьих очень мало. 우리에게 끊이지 않는 기도가 뭐가 И 되겠습니까? поэтому нескончаемая тема молитвы наша какая должна быть? 추수하는 주인에게 청하여 추수하는 일꾼을 보내주소서 하라. Что Господь, пошли делатели для жатвы, для господина жатвы. 그래서 일꾼이 필요합니다. 교회에. Требуются 일꾼이. служители 그리고 церкви. 일꾼 하나 만나는 것이 너무 어렵습니다. А почему-то очень сложно встретить настоящего 그래서 우리 가운데 служителя. 그런 일꾼을 И поэтому, чтобы 보여주시옵소서, Господь 세워주시옵소서, 우리 показал 같이 нам, 기도해야 мы 되고. должны вместе подвязаться в молитве, чтобы Господь показал нам такого служителя и поставил 그리고 его. 복음 전하는 일이 그들의 일만이라고 생각하지 마시고 И давайте не думать, что благовествование является уделом только этих 우리 한 служителей. 사람 한 사람이 더욱더 깨어서 Каждый из нас должен быть еще больше бодрствовать 하나님 아버지, и говорить: Господь Отец, 내가 여기 있나이다. вот я, 나를 보내소서. пошли меня. 주님께 귀하게 쓰임 받는 것처럼 영광스러운 것은 없는 거예요, 이 땅에서. Потому что на этой земле нет больше славы, чем быть сильно использованным Богом. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 말씀으로 잠자는 저희들 일깨우시고 주님의 뜻을 따라서 남은 때를 살아가도록 역사하여 주시옵소서. Господь, пробуждай нас, спящих, чтобы мы остаток своей жизни жили по воле Твоей Божией, были Твоими достойными служителями. 주님의 교회와 복음에 대해서 다시 한번 깊이 생각하도록 도와주시옵소서. И дай нам еще раз, Господь, глубоко задуматься о церкви, о благовествовании. 주님의 역사를 위해서 저희가 귀히 쓰임 받도록 은혜 베풀어 И 주시옵소서. дай Твою благодать, чтобы для действия Твоего Божьего мы были драгоценным образом использованы. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, искупившего нас и ныне живого, возносим эту молитву.